Ребят, сейчас начнем буквально через пару минут, подождем экспертов и начнем. Если что, вы пока можете ознакомиться с книжной выставкой, которая представлена. Здесь у нас тоже кабинет полярника, потом можно подойти либо сейчас сфотографироваться. Еще огромная просьба заранее перевести телефоны на беззвучный режим.
Добрый день, уважаемые гости! Мы приветствуем вас в Национальной библиотеке Республики Коми, главной библиотеке региона и в одном из крупнейших учреждений культуры северо-запада России. Прежде чем мы начнем, я попрошу вас взглянуть на экран и посмотреть небольшой видеоролик. Увязли в быту, разучились глядеть в небеса. Нам гроза по весне первым громом сердца не обрушит. И туман по лугам и на травах июньских роса разбудят, увы, срок земной, отмотавшие души. Позабыт вот колодезных зубы, ломящий хрусталь. И малины лесной рот, сводящая жаркая спелость. Догорает на сопках заката парчевая шаль. Нам давно отмолилась, отплакалась, отгоревалась, отпелась. Пусть родительский дом доживает Никола свой век. Ямщики птицу тройку маяли долгим галопом. Ни гордо, ни горько никак не звучит человек. Почернели от копоти юности светлые тропы. Распадается время, не сносен отечество дым. Улетают друзья на погост в одиночку и стаи. Я когда-то случился на этой земле молодым. Наступает пора, словно снег прошлогодний растает. Я когда-то случился на этой земле молодым. Наступает пора, словно снег прошлогодний растает. Только что вы посмотрели видеоролик о Николае Герасимове, которому и принадлежит идея создания Дней Арктики. Арктика – одна из главных мировых сокровищниц полезных ископаемых. Ее недра содержат запасы нефти, газа, здесь добывают золото, алмазы, медь, никель, железо и многое другое. Все эти богатства спрятаны в недрах Земли, и, конечно, невероятно красивая, но суровая природа Арктики всегда притягивали интерес и внимание человека. Но многие забывают о том, что природа Севера – одна из хрупких экосистем нашей планеты. Цель нашей сегодняшней встречи – узнать немного больше об арктическом регионе и показать, что природа нуждается в бережном отношении. Для открытия диспут-площадки «Арктика. Территория экологии» приветственное слово предоставляется заместителю директора Национальной библиотеки Республики Коми Марине Валерьевне Паниковой.
Добрый день, уважаемые участники, уважаемые эксперты, уважаемые гости. Мы очень рады приветствовать вас на Днях Арктики в Национальной библиотеке. В этом году они для нас особенные, юбилейные, им исполняется 10 лет. Екатерина уже сказала, что зачинателем Дней Арктики в библиотеке стал бывший председатель попечительского совета нашей библиотеки, выдающийся геолог и общественный деятель Николай Николаевич Герасимов. Именно он в 2014 году предложил библиотеке выступить инициатором в проведении вот этих интересных событий, потому что тогда Воркута вошла в арктическую зону Российской Федерации. И с этого года мы стараемся проводить Дни Арктики все интереснее и необычней. Вы сейчас присутствуете на диспут-площадке «Арктика. Территория экологии». Она тоже меняется, она становится с каждым годом все масштабней, и мы привлекаем различные вузы и другие регионы для того, чтобы обсуждать экологические вопросы. И мне вот лично тоже очень приятно, что молодежь интересуется вопросами исследования освоения Арктики и то, насколько мы действительно экологично присутствуем в этом регионе. В этом году площадка меняет свой формат. И я бы хотела пожелать вам плодотворной работы и удачи на этой диспут-площадке. Спасибо. Слышно меня? Слышно. Диспут-площадка «Арктика. Территория экологии» можно считать открытой. Прошу ваши аплодисменты. Из года в год участники нашего мероприятия делились результатами исследовательских работ, проводимых в арктическом регионе. Они показывали, как уязвима ее природа и что можно и нужно делать для сохранения и сбережения арктического региона. В этом юбилейном году мы решили поменять формат диспута. Вместо представления научных докладов участникам будет предложено решить кейс на тему таяние вечной мерзлоты. Кто-нибудь вообще из вас слышал, что такое кейс? Или, может быть, уже решали? Ребят, первый раз, да? Можно, пожалуйста, переключить слайд? Давайте познакомимся с этим новым словом. Что же такое кейс? Слайд, пожалуйста, переключите. Кейс – это строящийся на реальных фактах описание проблемной ситуации. То есть это придуманная проблема, которая требует решения. И это решение должны будете предложить вы. То есть вы должны будете обмозговать, подумать и предложить свое решение. На слайде представлено, как в этом году будет проходить наша площадка. Сперва мы рассмотрим проблему таяния вечной мерзлоты. Затем у нас будет обсуждение проблемы. Обсуждать проблему мы будем с ученым. Затем мы вам представим свой кейс, который подготовлен организаторами, после чего вам за 30 минут необходимо будет подумать, решить его, какие-то предложить варианты решения. То есть у вас здесь фантазия может работать на всю. И команды потом представляют свое решение кейса. После чего уже мы вас будем награждать, будут присуждаться места, как вы решите задание. Демонстрировать свои решения вы будете экспертной комиссией. В этом году в ее состав вошли Роман Сергеевич Василевич, кандидат биологических наук, старший научный сотрудник отдела почвоведения Института биологии ФИЦ Коми НЦ УРО РАН. Дмитрий Александрович Каверин, доктор географических наук, старший научный сотрудник отдела почвоведения Института биологии. Кстати, с Дмитрием Александровичем мы и будем беседовать. Михаил Николаевич Мигловец, кандидат биологических наук, научный сотрудник отдела лесобиологических проблем Севера Института биологии. Патова Елена Николаевна, кандидат биологических наук, ведущий научный сотрудник с исполнением обязанностей руководителя группы геоботаники и сравнительной флористики Института биологии ФИЦ Коми НЦ УРО РАН. Тихонова Татьяна Вячеславовна, кандидат экономических наук, заведующий лабораторией экономики и природопользования Института социально-экономических и энергетических проблем Севера ФИЦ Коми НЦ УРО РАН. А теперь давайте поприветствуем команд участников. Сперва мы поприветствуем команды, которые собрались здесь, офлайн. Это команда «Академикс», Коми Республиканская академия государственной службы и управления.
Поприветствуем. Вот команда. Команда «Лесные сны», Сыктывкарский лесной институт. Команда «Экологи Иена-1», Сыктывкарский государственный университет имени Петерима Сорокина. Команда «Экологи Иена-2», Сыктывкарский государственный университет имени Петерима Сорокина. Также в этом году к нам присоединились онлайн 4 команды. Команды включили видео. Команда БГ, Северный Арктический федеральный университет имени Ломоносова. Команда «Помашите ручкой». Команда «Эко-Арктик», Мурманский арктический университет. Поприветствуем участников. Команда «Северное сияние». Это Воркутинский филиал Ухтинского государственного технического университета. И команда «Белая стужа», Усинский филиал Ухтинского государственного технического университета. «Белая стужа». Хочется отметить, что в этом году участники команд – это студенты разных специальностей. Это и менеджмент, нефтегазовое дело, педагоги, агроинженеры, строители и, конечно, безусловно, экологи тоже здесь присутствуют. А теперь перейдем к рассмотрению нашей проблемы. Таяние вечной мерзлоты. Это одна из серьезных экологических проблем, которая имеет множество причин, масштабов и последствий. Вечная мерзлота охватывает значительную территорию планеты и влияет на природные и человеческие системы. Ее таяние приводит к тому, что изменяются ландшафты, разрушаются ареалы животных. Также это способствует выбросу углерода и высвобождению опасных микроорганизмов, которые были во льду на протяжении тысячелетий. Когда это началось и в чем причина таяния тысячелетних подземных льдов, когда растает лед? Об этом вы узнаете, посмотрев наш сегодня, который мы включим, научный фильм «Не вечная мерзлота», который позже мы будем обсуждать с нашим экспертом Дмитрием Александровичем Кавериным. Я предлагаю сейчас все внимание обратить на экран. Коллеги, с онлайн-подключением, если у вас не воспроизведется фильм, я вам рекомендую перейти по ссылке, которую отправит наш автоматизатор. Сейчас все внимание на экран. Приятного просмотра. Стена дома образовали серьезные трещины. Приехавших на место спасателей немедленно эвакуировали людей. Выяснилось, что причиной происходящего стала просадка грунта под сами. Подобные явления сегодня все чаще встречаются в Якутске и других населенных пунктах, расположенных в зоне вечной мерзлоты. Здания и дороги в северных широтах приходят в негодность и становятся опасными для людей. Сейчас в России в некоторых городах до 90% так или иначе подобных трещин. Последние 30 лет мерзлота, которая казалась нам вечной, начала активно таять. На Земле происходят глобальные климатические и биологические изменения. Можно сказать о том, какой вклад в эти процессы внесло само человечество. Но так или иначе, нам придется приспосабливаться к новым условиям. Целым странам и целым отраслям экономики нужно учиться существовать в новых реалиях. Когда это началось и в чем причина таяния тысячелетних подземных льдов? Эти ресурсы захватывают 50 миллионов земных лет. Сейчас они сжигаются за десятки. Когда растает лед, чем грозит человечеству даже частичная разморозка вечной мерзлоты? Это не критика, не то, что
остановить тайный дом и сможет ли человечество приспособиться к жизни без вечной мерзлоты. И, в общем-то, это задача в ближайшие 200 лет такой системы мысли. Научные сенсации. Не вечная мерзлота. Сегодня существует миллиарды лет. За это время она переживала разные периоды климатических и глобальных изменений. Она то полностью была покрыта льдом, то избавлялась от него. Последний ледниковый период закончился примерно 11,5 тысяч лет назад. Мы живем в глубокой непосредствии. Когда на полюсах планеты еще остались слои снега, то под поверхностью почвы сохранилось большое количество льда. Этот процент лед ученые называют биосферой Земли, а широкий, в котором он сохранился, именуют зоной вечной мерзлоты. Границы этой зоны постоянно меняются. Даже в масштабах столетий ученые отмечали малые ледниковые периоды, которые расширяли надземные и подземные миры. Известная гравюра, где в средние века нарисованы люди, катающиеся на коньках в Голландии, замерзали каналы в Венеции, в Москве в июле падал снег. В конце 20 века скорость потепления климата и таяния вечной мерзлоты стала заметно возрастать. Во многом это происходит по вине человека, гласит самый популярный гипотеза. Ведь это мы ежегодно сжигаем все больше углеводородов и выбрасываем в атмосферу все больше парниковых газов, в частности СО2. Тысячи лет, как мы стали сводить леса, леса на пашне, это пошел наш первый жертвенный активность. Пашня у него больше жизненной способности обеда, чем у леса, другие потоки, влаги, там, СО2 и так далее. И это стало меняться локальный климат, а если мы очень много лесов стали сводить и изменять на пашне, то отчасти глобально. Эти ресурсы закапываются десятками миллионов земной камень. Сейчас они людьми сжигаются за десятками. Рванет ли метановая бомба и каким-нибудь ущерб для человечества от растаявшего подземного льда? Где удар разрушить, по дороге разрушить, земной разрушить. Сам Путриков. Почему тайны вечной мерзлоты способствуют усилению глобального потепления? Должен залагать выше эффект. Глава 1. Тает лед. Что нас ждет? Примерно 65% территории России находится в зоне вечной мерзлоты, а это почти 11 миллионов квадратных километров. Поэтому для нашей страны эта проблема особенно актуальна. Но что из себя представляет эта мерзлота? Как она распределена по площади и какова ее глубина? Мало кто подозревает то, что мощность воды может достигать более 900 метров. Это грозный случай. Это мерзлота неоднородна, особенно в южной части воды, она прорывается далеко в зону под озерами, под реками, под локальными неутеканическими участками. Гигантские площади в Арктике на сегодняшний день мало заселены. Однако в 21 веке продолжается окисление. Там ведется активная разработка месторождений и добыча полезных ископаемых. Строятся предприятия, инфраструктурные работы. Все это требует полного понимания климатических и геологических процессов, которые там происходят. Это действительно очень важно, это действительно понимают уже на уровне не только научного мира, но и на уровне власти, у нас принято программа по оценке ущерба от таяния мерзлоты, которая сейчас уже проведена, и цифры, конечно, ошеломительные. Поэтому задача поставлена и перед наукой, и перед индустрией максимально минимизировать вот эти потери, которые возникают при эксплуатации существующей инфраструктуры и при проектировании новых объектов нефтегазового промысла, индустрии, добычи полезных ископаемых, социальных деятельности. Согласно данным Постоянной комиссии по экологическим правам Совета при президенте Российской Федерации, скорость климатических изменений в России выше, чем в среднем по миру. Ну, вот если мы будем брать данные примерно с 1960-х годов по наше время, то есть последние 60
земля начинает буквально проваливаться под ногами. Разрушаются дома и дороги, построенные на месте. У вас есть город, что будет в городе, который дает на карту? Все ударят разрушат, дороги разрушат, силой разрушат. Специалисты утверждают, несколько аномально теплых и снежных зимних сезонов могут спровоцировать еще более активное таяние мерзлоты. Как минимум 25% инфраструктуры северных городов России может быть разрушена к 2050 году. Прямой ежегодный ущерб в России от таяния вечной мерзлоты уже достигает 150 миллиардов рублей в год. Так, ради тигры, многие хотят, вот наш национальный участок, случай таяния мерзлоты, мы разрушим критический пол. Это не звучит, конечно, не то, что это как землетрясение, люди как постепенно, сейчас у нас уже порядка 20% всех китайцев нашего региона, они придут для жизни, потому что сами не хотели попробовать. Это постепенно. Ученые посчитали, что в середине 21 века около 70% объектов арктической инфраструктуры будет подвержено процессам таяния вечной мерзлоты. Что это значит для экономики? В первую очередь, конечно же, это увеличивающийся рубеж. Компании будут просто, они будут вынуждены тратить огромные деньги, все больше и больше на поддержание существующих. Есть что-то, это такое обратное, что-то минимизировать, если эти воздействия, нужно это все деньги проводить. Деградация мерзлоты приводит к разрушению могил. Были зараженные болезнью исход десятки и сотни лет назад. Одной из версий именно из-за этого в 2016 году на территории Ивано-Ненецкого автономного округа произошла вспышка сибирской язвы. Таяние мерзлоты может возродить и активировать вирусы, замороженные в подземных льдах на протяжении сотен тысяч лет. Тогда нужно ожидать вспышек опасных эпидемий. И появляются не только новые вирусы, а целые экосистемы меняются в результате таяния подземных льдов. Лед, конечно, не теряется, как видите, уничтожает, соответственно, все экосистемы, которые поддерживают, чтобы долго стоять. Хватает мерзлота, а лед, может быть, там несколько метров, например, везде, соответственно, попадает, погиб, будет новый. Кроме того, таяние вечной мерзлоты повышает уровень мирового океана. Это уже серьезная общемировая проблема. Ведь под угрозой оказываются целые государства. Вот судно термическое расширение, предстоящие ледники дали с начала 20 века, вот всего чемпионата и в августе 20 сантиметров. Уровень океана находится на 20 сантиметров. Уже по прогнозам к середине 21 века он будет вырасти еще где-то на 10-15 сантиметров, и к концу 21 века 30-50. Маленькое островное государство просто невозможно. Очень даже огромная материковая Россия уменьшится вследствие потепления и таяния подземных льдов. Это уже происходит. Ежегодно наша страна теряет около 11 квадратных километров суши. Территорию, равную по размерам примерно 476 красных площадям. Если не остановить таяние мерзлоты, считают некоторые ученые, то со временем подъем воды в океане может привести к затоплению всех прибрежных городов России, от Санкт-Петербурга до Петропавловска-Камчатского. Я считаю, что риск затопления больших городов в ближайшее время может на самом деле слишком преувеличить. Во-первых, изменение очень настолько медленно, что человеческие наши технологии успевают построить изменяющиеся условия среды и противостоять. Однако сегодня ученые констатируют серьезные темпы потери береговой линии, особенно в Арктике. Благодаря изменению климата увеличивается продолжительность теплого сезона.
собственно, спровоцировало таяние мертвых грунтов арктических шаров. В атмосфере сегодня порядка 700 миллиардов тонн углерода и СО2. А в мерзлоте только на территории России его запасы в 2 раза выше. И кустарных и травы весят меньше, чем количество трав, которые однородно всякой травы. То есть если за счет количества эти почвы и всякая вода растает, и что это? Они все другие. Это как другие, они все вырабатывают планета. А там главное планетура. И вот это уже глобально. Этот процесс был запущен около 200 лет назад природой. И сейчас, в последние десятилетия, набирают ход по линии хозяйственной деятельности человека. Таким образом, мы видим эффект раскручивающейся спирали, когда глобальное потепление провоцирует еще больше выпуска углекислого газа, который провоцирует еще больше вода. Потенциальное высвобождение огромного количества метана, находящегося под поверхностью Земли в зоне вечной мерзлоты, называют метановой бомбой. Действительно, его выход в атмосферу по эффекту воздействия на климат планеты может превзойти самый мощный боевой заряд. Нашествие Татарграда, это есть мнение, что он успеет произойти на Руси, есть мнение, что разрушится. Если разрушится, то так называемая метановая бомба, да, это будет рост дальнейшего по эффекту. Согласно результатам климатических исследований, даже если антропогенные выбросы парниковых газов сократить нуля прямо сейчас, температура будет расти еще сотни лет из-за инерционности климата Земли. Остановить этот набравший скорость локомотив вряд ли быстро получится. Как-то бороться с состоянием золотой экологической клетки просто. Что мы можем сделать? Мы можем внимательно следить за тем, как происходит это обтаивание, и мы смотреть, как состояние золоты идет к определенным последствиям. Какие последствия будут, какие механизмы у нас будут выпускаться, и как это будет воздействовать на, в первую очередь, инженерное сооружение. То есть как у нас в будущем будет функционировать дома, дороги, электропередач, нефтяные газовые месторождения, Мерзлотовед. Как исследует проблему вечной мерзлоты. Этот образец, это пластовый лед возрастом примерно 25-20 тысяч лет, который был отобран в прошлом году на центральном Ямале. Под постоянным надзором. Мониторинг мерзлоты. Каким он должен быть? И у нас, и во всем мире соответствующие. Глава 2. Наука о мерзлоте. Якутск. В нашей стране еще с 40-х годов прошлого века ученые активно озадачились изучением проблем состояния подземных. Тогда уже началось хозяйственное освоение Арктики. В основном для освоения месторождений полезных ископаемых, для строительства фабрик, заводов, расположенных в природозоне, соответственно, нужно было строить новые здания, сооружения, прокладывать дороги, коммуникации и так далее. Это обусловило необходимость развития месторождений там. В 1960 году в Якутске, единственном в мире крупном городе, построенном полностью на вечной мерзлоте, на базе исследовательской лаборатории появился целый институт мерзлотоведения. При том, что в разных вузах страны уже готовили специалистов в области геологии, Якутский вуз стал основным исследовательским центром вечной мерзлоты. Ведь отдельные его лаборатории находятся непосредственно в мерзлых грунтах под поверхностью Земли. И ученые имеют прямой доступ к объектам исследования. Сейчас мы с вами находимся на глубине 10 футов в лаборатории биохимии, и здесь
термометр градусов, который показывает, что температура воздуха сейчас минус 3,6 градусов. Это естественная температура алювиальных осадков водных пород, которые имеются здесь, и эта температура, она не колеблется в течение целого года, в течение одного года. То есть она постоянно. У этой подземной лаборатории несколько уровней, которые ученые называют гами. Расположены они на разных глубинах, от 4 до 12 метров. Здесь научные сотрудники института ведут наблюдения и проводят досрочные эксперименты по изучению мерзлых водных пород, а также различных материалов и конструкций, которые применяются в области распространения вечной кислоты. Исследуется прочность материалов конструкции, например, металлических рельсов, деталей машин, или пробуются различные формы свай, их составы и какую нагрузку они могут переносить. Также здесь у нас в подземной лаборатории проводятся эксперименты по длительной гибернации млекопитающих. Например, плавников, длиннохвостых сусликов. Кроме того, у нас имеется хранилище семян растений, где у нас хранится более 10 тысяч семян, фруктовых или парусов растений. Когда климат совсем изменится, могут исчезнуть различные виды растений, и с помощью этого банка семян можно будет восстановить популяцию. Пути построены на сваях, уходящих вглубь земли на 8 и более метров. Потому что город Якутск располагается в долине реки Лены. Вот здесь мы видим речные наносы, горные породы. Здесь видно гальку, здесь песок аллювиальный речной. И мы видим, что тысячелетиями река Лена наносила песок, который тут же замерзал и превращался в очень твердый монолит, который при минус 3,5 градусах имеет прочность бетона, и его ничем нельзя сломать при такой температуре. Здесь есть естественный лед-цемент, который сковывает эти песчинки, вот они на самом деле такие сыпучие, в единый монолит. И вот этот песок, он малолистый, поэтому очень хорошо, надежно держит эти сваи наших домов. Ученые, исследующие вечную мерзлоту в разных регионах России, приходят к неоднозначным выводам по поводу изменения объемов подземных льдов. Нельзя с полной уверенностью говорить, что мерзлые грунты тают везде. В том же Якутске эти изменения происходят по-разному. Несмотря на 2-градусное потепление климата, центр Якутска вообще пришел в лучшее положение, чем был там 15-20 лет назад. Вот окраина Якутска, да, там ухудшается все. А центральная часть Якутска становится все благополучнее и благополучнее. Границы вечной мерзлоты действительно постоянно меняются. Но в некоторых регионах, где есть локальные участки мерзлых пород, этот процесс идет по особому сценарию. Можно говорить об отступлении на север южной границы мерзлоты, хотя скорость этого, понятно, оценка этой скорости может быть тоже предметом дискуссии. Но на фоне этого отступления, вот в этой полосе, где присутствуют и ландшафты с мерзлотой, и ландшафты без мерзлоты, у нас наблюдается новообразование. То есть появляются, так сказать, новые очаги. Ученые исследуют не только изменение границ зоны вечной мерзлоты, но также ее состав.
Образцы мерзлого грунта и льда, взятые в северных широтах, везут в лаборатории, в которых проводят комплексный анализ. В данном случае мы видим шлиры криогенной текстура сетчатая. Это характерно для суглинков. В этой лаборатории, в частности, исследователи могут определить физические свойства грунта с помощью звуковой волны. В нашей установке есть два пьезоэлемента, один из которых является излучателем и создает акустический сигнал, который проходит сквозь образец и на втором пьезоэлементе превращается в электрический сигнал, который мы фиксируем с помощью нашего оборудования и видим непосредственно на картинке. Для мерзлых образцов характерна более высокая скорость звуковой волны, талые образцы показывают более низкую скорость. При помощи этих данных мы либо составляем геологические карты, либо составляем прогноз по промерзанию либо оттаиванию в конкретном участке. А здесь проводят исследования кусочков льда, взятых в Арктике. Только здесь, в лаборатории, мы можем детально изучить его структуру, исследовать льдистость, исследовать состав включений и понять, как он образовался. Но не все исследования проводятся в лабораториях. Часто ученым приходится работать в полевых условиях, непосредственно в северных широтах. А это кабинет, в котором проходит интерпретация полученных в поле данных. Обычно мы выходим в море либо летом, тогда мы ходим на судах, либо в зимний период, тогда мы ходим по льду на тракторах, на вездеходной технике, собираем данные. Это электромагнитное зондирование, сейсморазведка и прочие методы исследования. Исследования выполняем, вот, кстати, это судно, на котором мы в этом году планируем выходить в море и собирать данные. Целью исследования является изучение многолетних мерзлых пород на арктическом шельфе. В Арктике ученые проводят в первую очередь геофизические исследования, для которых бурят скважины в мерзлоте, чтобы оценить ее состояние, а также фиксируют уровень выхода на поверхность подземных газов из-под земли. Когда работы выполняются в летний период, это самый обычный эхолот. Он настраивается на пузырьки газа, то есть частота подбирается таким образом, чтобы мы видели пузырьки газа в толще воды. Иногда газовые выбросы бывают настолько серьезные, что видно невооруженным взглядом. Зачастую это связано с тем, что мерзлые породы, которые раньше выступали в роли покрышки и перекрывали выходы этого газа на поверхность, они сейчас деградируют и начинают пропускать. Таяние вечной мерзлоты – это не только российская проблема. Ученые из других стран тоже понимают возможные последствия происходящих изменений и стараются объединять усилия с российскими коллегами. Есть Международная ассоциация мерзлотоведения. Наиболее активную, заметную роль в работе этой ассоциации, помимо России, занимает Канада, Соединенные Штаты, в последнее время Китай очень активно развивается, и европейские страны, среди которых, конечно, лидирует Германия. В рамках этой организации действует несколько исследовательских программ, которые объединяют разные научные группы по направлениям исследований. Первое, самое главное, наверное, в этом организации программы – это Global Terrestrial Network on Permafrost, GTNP она называется. То есть глобальная сеть по мониторингу мерзлоты. Она включает в себя несколько тысяч скважин, пробуренных в различных регионах вечной мерзлоты. Это на севере России, в Канаде, на Аляске, на Шпицбергене, это европейский север, а также в южном полушарии, в Антарктиде, например, в высокогорных Андах, в плато Тибет, то есть в различных уголках, где происходит мониторинг этой мерзлоты. Эти данные все аккумулируются, собираются в единую базу данных и находятся, в общем-то, в открытом доступе. Второе направление – мониторинг сезонного талого слоя почвы, под которым и находится вечная мерзлота, сами льды. И в зависимости от того, был ли год теплый или год холодный, этот слой меняется. И вот в мире насчитывается около 250 специализированных площадок, просто в тундре специальная площадка, в которую в конце августа или в начале сентября, в пик сезонного оттаивания, приходят специалисты и специальным щупом
определяют глубину этого оттаивания. Они берут много точек, потом осредняют, и, собственно, данные, опять же, выкладываются на сайт, который в открытом доступе. Сегодня осуществлять постоянный мониторинг мерзлоты, в частности, и геологической среды в целом, возможно, даже не выезжая в северные широты. Российские ученые внедряют измерительные приборы, показания с которых приходят онлайн. В Подмосковье на биостанции МГУ под Звенигородом расположен научный полигон, где мерзлотоведы и инженеры-геологи проводят исследования уже более 50 лет. Сейчас они тестируют новейшие решения для мониторинга разных параметров мерзлых грунтов и геологической среды. Это управляющий шкаф, который может быть расположен на улице, может быть расположен рядом со скважиной, а может быть расположен в управляющем центре, как вы здесь видите, да, который собирает всю информацию, приходящую от датчиков, расположенных даже на достаточно большом расстоянии. Причем с подобными техническими системами могут работать даже не специалисты в области криологии, а, скажем, инженеры по эксплуатации технических объектов, находящихся в той же Арктике. Все параметры, которые могут им пригодиться в работе, здесь измерены и выведены на дисплей. Вот сейчас я показываю тоже, например, температуру грунта на глубине 18 метров, 5 градусов. Поровое давление 12 килопаскалей. Ну и тут несколько таких параметров есть. Это очень удобно для инженера, который не очень хорошо разбирается в особенностях всех этих параметров, но он точно знает, какие есть критические значения, и если это загорится красненьким, время реагировать, желтеньким, время подумать, где мы находимся и что мы делаем. В управляющий центр или на компьютер человека, ведущего мониторинг из любого города, будет стекаться информация, например, с арктических гидро- и метеостанций, а также из термических скважин, пробуренных в зоне вечной мерзлоты. Собственно, вот перед нами термометрическая скважина, уходящая на глубину. В данном случае у нас 7 метров. Для того, чтобы измерить температуру массива грунта, мы должны в такую скважину опустить термометрическую косу. То есть это связка цифровых датчиков, откалиброванных с точностью до 0,1 градуса и расположены на разных срезах грунта. Такие системы уже сейчас используются в Якутске и Норильске. Пока их применяют исключительно для мониторинга состояния грунта под конкретными объектами, инженерно-техническими сооружениями и зданиями. Но в последующем, надеются разработчики, эти решения будут применяться повсеместно для широкого технического и научного мониторинга мерзлоты. Ведь с их помощью можно вести продолжительные исследования криосферы, подобно тому, как метеорологи ведут многолетние наблюдения за погодой. Мерзлый грунт, он сам по себе, это гораздо более инертная система, поэтому многолетние данные здесь на самом деле более важны даже, чем у метеорологов. То есть среднегодовые температуры, динамика погоды, динамика по сезону, все это обязательно анализируется и наблюдается. Сегодня перед учеными стоит задача по созданию глобальной сети мониторинга вечной мерзлоты. Понимание необходимости этого есть уже на всех уровнях, от научного сообщества до руководства стран. Нужно иметь систему наблюдений. А системы наблюдений, в общем-то, ни у нас, ни во всем мире всеобъемлющей до сих пор нету. Есть отдельные точки, в которых наблюдается температура мерзлоты. Есть отдельные участки, где используют всякого рода геофизическую технику и пытаются проинтерпретировать состояние недр с точки зрения их свойств. Но всеобъемлющей картины у нас перед глазами нет. И, в общем-то, это задача ближайших десятилетий, такую систему выстроить. Швейцария уже вкладывает деньги в мониторинг мерзлоты в Альпах, ведь обвалы и прочие последствия изменений в мерзлых грунтах и на ледниках несут прямую угрозу инфраструктуре этой небольшой страны. В России на государственном уровне тоже принято решение о создании масштабной системы наблюдения за вечной мерзлотой. В общем, шаги отрадные в этом направлении делаются. Вот, так сказать, наш президент уже трижды за прошлый год высказывался о том, что вообще нужно создавать систему мониторинга мерзлоты, и даже было дано поручение Министерству природных ресурсов. Базироваться эта система будет на инфраструктуре Росгидромета. Мерзлотоведы примут активное участие в ее становлении для того, чтобы мониторинг стал максимально полным. То есть у них действительно большой комплекс по сбору метеоданных, климатических данных, но есть
лакуны, то есть небольшие пробелы, которые нужно заполнить, а именно нужно установить на этих постах еще и скважины с термометрией, которые дадут нам именно распределение температуры по глубине и позволят судить о том, как происходит изменение динамики температур по глубине. Все. Таким образом мы закроем полностью то, что нам нужно. Частью глобальной мониторинговой сети могут стать локальные посты, которые уже сейчас действуют на различных промышленных объектах в Арктике. Вахтовые поселки, месторождения, резервуары для нефти или газа, нефтепроводы, газопроводы. Вся эта инфраструктура стоит на мерзлоте и требует внимательного ухода. То есть нужно смотреть за состоянием сооружений, чтобы не пропустить тот момент, когда началось таяние мерзлоты, начались деформации, и когда там труба может просто разорваться от того, что просто под ней земля развернется. Мы досмотрели фильм, и сейчас мы перейдем к его обсуждению. Так что готовьте свои вопросы. Если, возможно, у кого-то возникли вопросы, команды онлайн, если что, отпишитесь в чате, что вы к нам присоединились, вы теперь с нами. А я приглашаю обсудить фильм и ответить на некоторые вопросы Дмитрия Александровича Каверина. Прошу. Да, прямо туда садиться, у вас микрофон. Наверх кнопочку. Да, включен. Да, необычный формат, пробуем что-то новое. В самом начале фильма было показано, как просаживается грунт под зданием. Да? Все в начале фильма увидели эту огромную трещину в здании. Вот скажите, случались ли у нас подобные ситуации на севере в республике Коми? Или мы еще все-таки до такого у нас не распространилась мерзлота, что вот так вот просаживается грунт? Да, у нас тоже встречается. Если мы возьмем самый мерзлотный город, это Воркута, который находится в зоне массивно-островного распространения, не сплошного, но массивно-островного многолетних мерзлых пород, то если брать город Воркуту, то есть там такой район железнодорожный. Дело в том, что он находится несколько восточнее. В железнодорожном районе мощность четвертичных мягких рыхлых отложений, в данном случае это глины, насколько мне известно, там роговской свиты, ну неважно, они промерзшие на несколько десятков, сотен метров. Уровень кровли коренных пород находится там достаточно глубоко, и таким образом там формируются такие оптимальные условия для промерзания, то есть суглинки содержат глины большое количество льда, и вот они протаивают. Некоторые дома имеют следы деформации, как жилые, так и нежилые. Более благоприятная, ну вот как вот коллеги сказали, Дмитрий Сергеев, про Якутск, то с Воркутой менее проблемные районы – это новые районы. Это район Тимана, получается, за оврагом. Там коренные породы подходят очень близко к поверхности, и эти коренные породы, хоть они и промерзшие, но они совершенно не осадочные. То есть они не проседают, практически дают около нулевую осадку. Ну, не около нулевую, но очень низкую, соответственно, там таких вот процессов мы не наблюдаем. То есть вот если в пределах одного города. Так-то у нас городов не так много на многолетней мерзлоте. А может быть, вы знаете, в Архангельске или Мурманске что-то есть такие какие-то здания? Возможно, такая же ситуация? Архангельский нет, потому что Архангельск находится в пределах зоны сезона промерзающих грунтов, вне зоны многолетней мерзлоты Мурманск. Вот у меня, я не могу сказать, это может коллеги с Мурманска могут сказать. Но в Мурманске, знаете, там какая ситуация? Мурманск ведь находится в зоне на территории Балтийского щита. А это очень плотные породы, и забуривание туда при строительстве, оно, в принципе, сваи достаточно хорошо держатся, что в Карелии, что в Мурманской области. И там иногда может быть и не столь критично, промороженная эта порода или не промороженная. Я, конечно, могу ошибаться, но это все равно территория вот этого древнего Балтийского щита.
Это очень хорошо, в принципе, с одной стороны, для строительства и для устойчивости зданий и сооружений. Почему я спрашиваю про Архангельск и Мурманск? Потому что у нас коллеги присоединились к нам с Мурманской и Архангельской областях. В фильме сказано, что было несколько периодов, когда Земля замерзала и оттаивала. Было ли такое, что на нашей планете не было вообще мерзлоты? И, если да, то примерно сколько таких периодов было? Вообще планета Земля находится в зоне достаточно, вот как ни странно, неблагоприятной для положительных температур. То есть, если мы возьмем среднепланетарную температуру, то она будет где-то в среднем плюс 16. То есть это вот плюс 16 для сравнения, это можно сравнить с оптимально хорошей температурой, да? А на Луне, например, она будет составлять минус 26, но ведь удаленность Луны и Земли от Солнца, она практически одинаковая, потому что Луна — это вращающийся вокруг нас естественный спутник. И температура, почему такая температура положительная? Потому что вообще планета имеет атмосферу, она изначально имела атмосферу еще, начиная с образования планеты, с периода Катархея. Тогда температуры были намного выше, то есть плотность атмосферы, ее состав, они тоже влияли на... Земля была сильно разогретая, выше 100 градусов, несмотря ни на что. Потом она постепенно в течение архейского периода остывала. Атмосфера была абсолютно непригодна для существования жизни на планете. Это был период, по сути дела, враждебной, так скажем, обстановки на планете. Но постепенно все-таки формировались одноклеточные, сначала появились одноклеточные, там безъядерные, ядерные организмы, и постепенно происходило накопление кислорода. И первая попытка оледенения, то есть первое достаточно крупное оледенение еще на мертвой достаточно планете, оно произошло около 2,9 миллиарда лет назад. Оледенение затронуло примерно полярные и умеренные широты, но далее не пошло. Потом оно достаточно быстро исчезло, потому что атмосфера все-таки не изменилась, она так и осталась. В основном преобладается метан, углекислый газ, азот. Но спустя полмиллиарда лет, где-то 2,4 миллиарда, да, до 2 миллиардов, произошло огромнейшее гуронское оледенение, которое длилось в течение 300 миллионов лет. Оно было сопряжено с кислородной революцией, так называемой, когда полностью поменялся состав атмосферы, сменился с метановой на кислородную. И вот именно добавление кислорода в атмосферу, оно дало старт таким вот мощным, и постоянным оледенением в истории планеты и охлаждению ее постепенным. В период гуронского оледенения, это граница Архея и Протерозоя, планета полностью покрылась льдом и, по крайней мере, многолетней мерзлотой, в том числе и считается, это гипотеза, конечно, в экваториальных широтах. Затем следует период так называемого скучного миллиарда, когда практически ничего особого не происходило, и где-то миллиард лет назад, еще в позднем Протерозое, начинается опять череда оледенения, потепления, где-то в период 150 миллионов лет. Вот такая цикличность, огромная цикличность, но она практически дошла до настоящего времени, и достаточно мощное оледенение было еще в Докембрии, непосредственно перед Кембрийским взрывом. То есть мы знаем, что в Кембрии именно начался палеозой. Палеозой — это эра открытой жизни, явной жизни, а криптозой, вот когда закончился, соответственно, эра скрытой жизни. Вот в конце криптозоя, да, или протерозоя, как по-разному называют, было мощное оледенение, тоже было, называется Земля-снежок. По сути дела, мы в периоды развития планеты имели две земли-снежка. Это Гуронская и вот перед Кембрием. Затем чередуется, соответственно, я слишком подробно, наверное, да? Да, слишком подробно. В общем, это не первый раз, верно, когда у нас... Да, у нас не первый раз.
Были периоды, там вопрос следующий, да, когда были периоды без многолетней мерзлоты, они чередовались, то есть был мерзлотный период с мерзлотой, с оледенениями, потом он шел совершенно без мерзлоты. Ну, например, если брать без мерзлоты, характерные такие совсем уж периоды, ну вот студенты тут, я понимаю, геологи есть, да, поэтому я немножко... Разные студенты у нас есть вообще, Да, которые и, с этой темой плохо знакомы. Вот. Например, каменноугольный период. Достаточно теплый период был, мерзлота отсутствовала даже в полярных широтах. Затем он сменился, кстати говоря, пермским, да, там уже было похолоднее, там была и пермская катастрофа и так далее. Ну и, кстати, если следовать вот этими 150-миллионно-летними циклами, то, по идее, в юрский период тоже должна быть, было похолодание с оледенением, с мощными ледниковыми покровами, но его не было. Юрский период тоже был, как и весь мезозой. Вся мезозойская эра, она была достаточно теплая, такая преобладание тропического климата, соответственно, со всеми негативными и положительными моментами. В общем, история у Земли довольно-таки интересная и очень разная. А скажите в 2 словах, что будет вместо мерзлоты, если она полностью растает? Болото или что? Ну, если опять же вернуться в палеогеографию, здесь я не буду придумывать, ну, возьмем, например, тот же каменноугольный период. Просто если нету у нас полярных шапок, весь лед находится в океане, допустим, почему у нас в Воркуте угли пермского периода, а не каменные угли каменноугольного периода, например? Ну, я так просто утрирую, конечно. Да потому что в каменноугольный теплый период вся вода находилась в океане и было много континентальных морей. Территория Коми, например, была затоплена. Если весь лед растопить, то это большой подъем воды все-таки. Если мы говорим много, то есть о миллионах лет в периоде, то есть это будет, конечно, территория намного уменьшится. То есть, ну, правильно ли я понимаю, что и, возможно, и республику Коми тоже затопит, Мурманск, Архангельск территорию, если вся мерзлота растает? Частично да. Ага. Частично да. Вообще, когда это может произойти? Может быть, до этого мы вовсе и не доживем? Может быть, и не доживем. Все-таки у нас есть... Тут, понимаете, здесь как бы двояко процесс происходит. Мы сейчас живем, считается, что вот в период потепления климата, да, если смотреть на это более, как на более длинный период, что ли, то мы находимся в середине межледниковья. Что такое межледниковье? Это, то есть, относительно теплый период внутри ледникового периода. Вот у нас, кстати, называют голоценовый период, да? Закончился там огромный 2-миллионный плейстоцен, начался голоцен. Но голоцен — это, по сути дела, тоже ведь межледниковье, которое может смениться дальше через, по прогнозам ученых, климатологов, это может произойти через 9-10 тысяч лет. То есть мы можем увидеть, если ничего такого не произойдет кардинального, и цикличность вот эта на уровне 10-20 тысячелетних циклов продолжится, то мы увидим новое оледенение. Ну, не мы, а наши потомки. Ребята, может быть, в зале вопросы появились о мерзлоте? Вы слушайте внимательно нас, потому что мы даем некоторые подсказки для решения вашего кейса. В фильме сказано, что ситуация с мерзлотой в Якутске разная. Как оказалось, в центральной части Якутска происходит обратный процесс. То есть правильно я понимаю, что мерзлота может не только таять сейчас в наше время, но и замерзать, и даже могут появляться новые очаги мерзлоты. Да, мерзлота может агградировать. Можно спровоцировать, допустим, в тундре, где нет мерзлоты, можно спровоцировать ее образование при желании. Но это надо много сил потратить физических. И, например, если у нас вы будете чистить большую площадку от снега, где снег обычно имеет мощный покров, да, ну, высоту, то через год там может появиться перелеток. Перелеток — это уже мерзлота, которая может перелетовать лето. То есть это уже относится к... Интересный все-таки процесс, необычный. Вот сейчас очень сильно развивают арктический регион. Раздают арктический гектар на освоение, развивают инфраструктуру.
Не приведет ли это к негативным последствиям? Можем ли мы вот своим развитием, наоборот, ускорить этот процесс таяния вечной мерзлоты, что может привести вот к наводнению? Ну, конечно, человек оказывает воздействие на природу. Допустим, тот же транспорт, если проедет по тундре, по неподготовленной дороге, то есть дороге по неподготовленной местности, то, допустим, гусеничный, он может нарушать почвенно-маховой покров, торфяный, разрушать, это может приводить там, к увеличению альбедо там, и так далее. И, как правило, под такими дорогами, даже следами, однократными проездами техники, мерзлота может немножко опускаться, то есть и верхние горизонты немножко подтаивают, и она там вместо 60 будет 80, допустим, ну и так далее. Если там нагрузка продолжится, она и продолжит таять. На самом деле для нашего региона это вообще актуально, потому что у нас на Европейском севере так называемая теплая или талая или высокотемпературная мерзлота. Ее нарушить достаточно легко, потому что температуры среднегодовые, они где-то в районе от 0 до минус 2 градусов по Цельсию. То есть это достаточно близко к нулю. И, соответственно, она хорошо реагирует на любые изменения, как антропогенный прессинг, так и естественные климатические изменения. Мы, может быть, будем одним из первых регионов, которые можем потерять. Так что надо все-таки очень осторожно развивать, да, эту территорию. Ну, освоение, да, нужно учитывать, конечно, И последний вопрос. Кратенько ответьте. Нужно ли останавливать таяние вечной мерзлоты или нужно приспосабливаться к этому? А я вот не совсем как бы не понимаю, как можно ее остановить. Лишь только уменьшить, может быть, антропогенную нагрузку, вот бездумную где-то. Потому что с естественными процессами, с ними невозможно бороться. Очень сложно. Это если только на уровне договариваться на уровне правительства об уменьшении очередном выбросов парниковых газов, в том числе углекислого. То есть это, кстати, очень большой тоже фактор, который влияет на общий планетарный климат. Спасибо большое. За вопросы у зала не появились вопросы? Нет, все. Спасибо большое, Дмитрий. Можете присаживаться на место. Как вы слышали, да, останавливать естественные процессы не следует, но все-таки нам нужно с вами приспосабливаться к этому, потому что нам жить с вами на этой планете, и, возможно, мы в силах как-то что-то изменить. Так, а теперь, может быть, у участников онлайн есть вопросы? Так, в Архангельской области стоит... Прочитайте, пожалуйста. В Архангельской области стоит помнить про Арктические острова, где мерзлота присутствует. Вот, кстати, да, что на островах арктических есть мерзлота. Так, ну что, а теперь мы перейдем к кейсам. Давайте сперва рассмотрим на примере, что такое кейс и как должно выглядеть его решение. Можно, пожалуйста, включить презентацию? Я вам покажу на примерах, чтобы вы поняли. Компания «Лаборатория Касперского» хочет поставила перед собой задачу – это уменьшение углеродного следа. То есть ей нужно было придумать решение, как этого достичь. Они изучили проблему, то есть как мы с вами сегодня посмотрели фильм об этом, посмотрели, из чего состоит их углеродный след, сравнили они свои результаты с результатами других компаний, то есть хорошо разобрались в этом вопросе, как и мы с вами поговорили, обсудили его с ученым и выдвинули свои решения. Первое – это стереть транспортный след. Полностью, конечно, у компании уменьшить транспортный след не получится, но минимизировать вполне. Какие решения команда выдвинула? Она сократила количество мероприятий, требующих авиасообщения, или пересадила сотрудников на поезд. Так углеродный след становится значительно меньше. Еще один выход – это слышно? Что я в два микрофона уже начала говорить. Не слышно, наверное, меня там совсем.
Еще один выход – это сотрудники вместо использования личного транспорта предлагают пользоваться общественным транспортом. Вот это, например, одно такое решение. Можно переключить на второй слайд? Вторая задача для уменьшения углеродного следа – это использовать зеленую энергию. Это вообще глобальная задача, и тут они решили, что будет плавный переход. Они будут переходить на провайдеров, которые используют альтернативные источники энергии для серверов, солнечные батареи и ветрогенераторы. Также для снижения энергопотребления в компании используется фрикулинг. Это система охлаждения за счет наружного воздуха без энергопотребления. И энергоэффективное освещение. Давайте еще посмотрим третье решение – это улучшить офисную экологию. Постепенно внедряют использование экологичных раздаточных материалов на мероприятиях, сокращают использование сувенирной продукции, жестких дисков, аккумуляторов и других трудноутилизируемых предметов одноразовой упаковки. То есть ваша задача предложить решение свое для нашего кейса. Теперь я озвучу нашу проблему, для решения которой вы должны предложить свои идеи. Можно, пожалуйста, переключить? Повторяюсь, это придуманная проблема, но вполне ее реальность. Ученые предполагают, что в ближайшее время большая часть вечной мерзлоты растает. Это может привести к тому, что уровень воды значительно поднимется, затопив при этом 8 регионов нашей страны, в том числе Республику Коми, Архангельскую область и Мурманскую область. Ваша задача – найти решение и ответить на вопросы. Первое. Что необходимо сделать, чтобы полностью или частично предотвратить ситуацию таяния вечной мерзлоты? Я думаю, вы уже знаете ответ на этот вопрос. И что необходимо сделать, чтобы минимизировать негативные последствия, в данном случае наводнения? Вы пообщаетесь с командой, придумайте вопросы. На столах у вас листочки, на которые вы должны написать свое решение. Сейчас я еще вам тоже раздам бланки. Вам дается на решение 30 минут, после чего в течение 5 минут вы будете представлять свои результаты. Команды, вы хотите, может быть, отлучиться на перерыв? Нет, лучше начинать сразу, да? Ну что, готовы, команды? Давайте, я желаю вам удачи. Придумывайте, включайте свои мозги, фантазию. Всего вам самого хорошего. 30 минут у вас есть. А команду экспертов я предлагаю пройти со мной. Ребята, если будут вопросы, вот у нас в зале присутствует Галина. Технические вопросы задавайте ей. Команды, участники онлайн тоже готовьте свои решения, которые вы будете представлять участникам экспертной комиссии. А нам бланки нужно какие-то заполнять? Онлайн? Бланки онлайн заполнять не нужно, потому что здесь название команды, наименование учебного заведения нет. Вам только предложить решение. Нам можно презентацию, или мы будем устно защищать? Еще раз? Презентацию сделать, как-то на слайд вывести? Если, конечно, если вы успеете, то это было бы прекрасно. Но если не успеете, ничего в этом страшного нет. Спасибо.
Так, уважаемые коллеги, осталось 15 минут.
До окончания осталось буквально 5 минут. Команда из Воркуты уже пишет в чате: мы готовы. Мурманск тоже готов. Команды, которые у нас присутствуют здесь на площадках, есть, которые готовы? Еще думают. У вас осталось буквально несколько минут. Воркута, хорошо, будете первыми выступать. Буквально через несколько минут я вам дам слово. Уважаемые участники, ваше время подошло к концу. Давайте еще пару минут мы подождем экспертов. Эксперты у нас сейчас подойдут. Если ребятам кому-то нужно здесь у нас в зале, кто офлайн, использовать доску для написания, фломастеры и стиражка на кафедре находятся.
Ну что, команды, вы готовы начинать? Я попрошу в зале включить свет. Алина, помогите, пожалуйста, включить свет. Итак, первая команда, которая будет представлять свое решение, к нам присоединится онлайн. Это Воркутинский филиал Ухтинского государственного технического университета. Команда «Северное сияние». Поаплодируем. Хорошо слышно. Извините, нас слышно? Хорошо и видно. Все, здравствуйте, уважаемые участники диспута и члены экспертной комиссии. Вас приветствует команда «Северное сияние» Воркутинского филиала Ухтинского государственного технического университета. И мы готовы ответить на поставленные вопросы, первый из которых – это что необходимо сделать, чтобы полностью или частично предотвратить ситуацию таяния вечной мерзлоты. Мы с командой, обсудив данный вопрос, решили, что в первую очередь мы должны использовать и стараться переходить на более естественные источники энергии, дабы не загрязнять окружающую среду, атмосферу Земли. Далее, мы решили, что было бы хорошо, если бы мы оптимизировали, так скажем, ущерб природе вследствие добычи или переработки тех или иных ресурсов. Также мы решили, что правильнее было бы перерабатывать мусор корректно и без загрязнения окружающей среды. Также это установка охлаждающих систем. Предварительно перед диспутом мы подготовились и почитали некоторые статьи. И, как пояснял Алексей Шарков, генеральный директор Русгеотех, нужно строить дома в соответствии со стратегией развития арктической зоны, обязательно учитывать грядущие изменения климата. И вот его слова. Есть технология промораживания грунтов, поддержания их основания в естественном состоянии, в нерастопленном, не в талом, а в мерзлом виде. Есть технология, которая применяется уже много лет, и по ней строят здания и сооружения на Крайнем Севере и в Арктике. Это что касательно первого вопроса. На второй вопрос мы с командой, посовещавшись, решили, что дабы предотвратить и минимизировать негативные последствия негативных воздействий на структуру, инфраструктуру и города в целом, мы решили, что нужно усиливать инфраструктуру. Например, мобильность. В чем она заключается? Мобильность заключается в том, что нужно, например, ставить станции, где люди могут жить, а потом со временем переносить их на другое место. Разумеется, это дороже, но через какое-то время это будет все же экономически оправданным, и нужно их строить здания не на 100 лет, а применять переносные модули, таким образом осваивать Арктику и не причиняя никакого вреда населению. Далее мы решили, что было бы правильнее повсеместно использовать высокоразрешающую электромагнитную технологию, о которой говорилось ранее в нашем диспуте, которая используется уже в некоторых регионах с зоной вечной мерзлоты. Было бы правильно использовать ее повсеместно, поскольку это помогало бы своевременно ознакомливаться с грядущими изменениями климата. Также мы с командой решили, что самое, пожалуй, правильное было бы это информировать население о грядущих изменениях климата, в том числе и о изменениях в области вечной мерзлоты, так, чтобы люди, живущие, скажем так, в незнании, которые не связывают свою жизнь с геологией и похожими профессиями, могли понимать, о чем идет речь и чем занимаются люди, которые в этой сфере работают и принимают непосредственное участие. Также мы решили, что было бы правильно использовать новые технологии, роботизированные технологии, без участия людей. Например, это могли бы быть условные дроны или условные зонды, которые сканируют местность, пусть это будет так, они сканируют и разведывают местность зоны вечной мерзлоты, в том числе они осваивают арктическую зону, которую сейчас очень трудно освоить, дабы передавать оперативно и мобильную информацию уже в непосредственно отделение, занимающимися этими вопросами. На этом все. Спасибо. Спасибо, команда. Может быть, у экспертов есть какие-либо вопросы или комментарии? Раз, два. Спасибо большое за интересный кейс, решение кейса. Возникло несколько вопросов. Первый вопрос, что вы понимаете под, как прозвучало? Электромагнитные технологии. В чем они заключаются и что их объединяет?
Высокоразрешающие электромагнитные технологии, как прозвучало в диспуте ранее и в информационном видеоролике, технология, которая сканирует горные породы и землю, дабы успешно ознакомливать людей, которые не могут добраться до этих мест в горных породах внутри земли, путем вот такого электромагнитного сканирования почвы и грунта. Да, но это даст информацию, а в плане сохранения. То есть все равно, если будут мониторинговые данные, полученные с помощью этих технологий, нужно будет как-то добираться и как-то исправлять ситуацию. Разумеется. И вот еще вопрос у меня возник значительный такой по поводу предложенной мобильности. То есть создание передвижных жилых блоков. Дело в том, что по большей части это все колесная или гусеничная техника, которая непосредственно будет влиять на живой напоченный покров. Каким образом вы предполагаете передвижение этих мобильных жилых блоков? Все же в сравнении с постройкой данных домов, например, как у нас в Республике Коми, в городе Воркута, эти дома строятся, ну, как я уже выражался, на 100 лет, скажем так, да, в сравнении с этим мобильность данных станций была бы куда более эффективна в плане ее минимального воздействия на грунт и почву. Как я подразумеваю передвижение этих станций, ну, в реалиях нашего мира, разумеется, это гусеничный или колесный метод, но все же это будет менее воздействовать на... Ну, не сказал бы, что менее, наоборот, даже более, потому что влияние на живой растительный покров – это существенное изменение экосистем тундровых, которые очень медленно восстанавливаются. Понятно, спасибо. Надо нажать на кнопочку. Меня слышно? У меня два вопроса вот по первому пункту. Оптимизация ущерба природе. Я хотел бы, чтобы вы более пояснили пункт. И второй момент – это естественные источники энергии. Какие вы бы предложили источники энергии касательно вашей местности? Касательно местности именно город Воркута, Да, именно так. Да. Условия Воркуты. Но, разумеется, солнечные панели здесь были бы абсолютно, ну не абсолютно, но минимальные в своей пользе. В этом плане можно использовать спокойно ветряные генераторы, которые можно... у нас тундра, нету лесов и как таковых деревьев здесь. Ветряные генераторы, а также на реках, которые здесь расположены. Спасибо. А насчет оптимизации ущерба природе? Насчет оптимизации ущерба природе я подразумевал собой корректную переработку мусора, который хранится, например, на полигонах. Мусорные полигоны, которые сейчас достаточно сильный ущерб причиняют природе, скажем так, да. Правильная переработка мусора в том плане, чтобы не загрязнять природу, использовать его в других иных целях. Как сейчас, например, это становится уже более актуально в наши дни, когда мусор перерабатывают во что-либо еще и впоследствии используют его как какие-то предметы чего угодно. А вот конкретно по Воркуте у меня есть такой уточняющий момент. Как вы прекрасно знаете, как житель Воркуты, что последние 2 года, вы, наверное, уже ощутили на себе, электроэнергия получается не путем сжигания, соответственно, мазута и угля, а были газифицированы ТЭЦ 2 и, соответственно, ЦВК. Вы считаете, что этот пункт может быть оптимизацией ущерба природе, например? Газификация объектов топливно-энергетического комплекса Воркуты? Ну, я думаю, что частично.
Но что, по-вашему, сжигание угля или газа, что более экологично? Мне кажется, что сжигание газа более экологично. Ну, все правильно, спасибо. Спасибо. Я думаю, что уже можно. Спасибо команде из Воркуты. Аплодисменты вам. Я думаю, что можно перейти к защите команде Академикс. Это команда Коми Республиканской академии государственной службы и управления. Представитель команды, кто-то выходите, если вам понадобится что-то начертить на доске, то пожалуйста. Кстати, в команде представлены студенты разных курсов. Это и управление персоналом, зарубежное регионоведение, юриспруденция. Все, вам слово, команда. Всем здравствуйте. Я хочу предложить вам решение нашего вообще этого кейса. И первое – это усиление системы контроля и мониторинга в состоянии вечной мерзлоты. Второе – это разработка и реализация программы по регулярному обследованию и планированию инженерных мероприятий для укрепления уязвимых участков регионов. Обучение и подготовка жителей и спасателей для эффективного реагирования на возможные наводнения. Адаптация строительства домов и зданий. Установка систем предупреждения о наводнениях и развитие связи для информирования населения. Ну и последнее – это создание фонда для случаев природных катастроф. У нас на этом все. Команда, спасибо. Сейчас эксперты подумают и, возможно, зададут вам несколько вопросов. Если появятся затруднения, то участники команды тоже могут что-то сказать в ответ на вопрос. Эксперты? Учитывая, что вы представители госслужб, скажите, пожалуйста, может быть, законодательно как-то еще можно закрепить, то есть какие-то разработать законы для того, чтобы сохранять вечную мерзлоту, чтобы предотвращать ее разрушение? Государственная программа. Какие государства, на каком уровне, какие законы, может быть, должны быть, региональные или это российские? На федеральном, наверное, уровне. Ну, и регионально тоже касается. Касающиеся чего? Земельные ресурсы, может быть, да, или водные ресурсы еще, да, охрана? Думаю, что-то хочет добавить. Все вместе. Я вижу, что показывают девушки. Что сказали, да? Ничего не хотите добавить? Спасибо. На случай, скажем, стихийных ситуаций, да, когда гипотетически у нас о том, что идет наводнение ближайшее, какие еще могут быть меры предусмотрены для того, чтобы эвакуировать, например, население в таких ситуациях? Ну, мы написали это установкой систем предупреждения, чтобы, например, как это сказать? Мы предупреждаем, а дальше что мы делаем, да? То есть программы какие-то должны быть разработаны, наверное, тоже. Ну да, здесь на самом деле как бы говорить о эвакуации населения сложно, потому что единственный более-менее разумный вид транспорта – это железная дорога. А развязка железных дорог как бы там довольно-таки узкая. Поэтому все, что можно, это просто предупредить и молиться. Спасибо, команда. Молодцы, давайте поаплодируем команде Академикс. А сейчас к нам вновь присоединятся онлайн команда Эко-Арктик, Мурманский арктический университет. Это второй курс, студенты по направлению экология и природопользование. Так, здравствуйте. Сейчас мы попробуем сделать демонстрацию экрана.
Посмотрите, пожалуйста, видно нашу презентацию подготовить. 2 слайда сделали всего. Ну, это тоже прекрасно. Итак, на поставленный вопрос мы попытались предложить превентивные меры, то есть снизить риски, потому что полностью остановить таяние вечной мерзлоты невозможно. И мы накидали те решения, которые возможно как бы здесь предложить. Первое – это отведение воды, осушение почв, различные противоэрозионные мероприятия. То есть мы понимаем, что эти процессы, если они будут систематически осуществляться, это приведет к продолжению, усугублению экологической ситуации, обстановки, поэтому эти мероприятия мы отнесли именно в первый блок. Замораживание грунтов, чтобы не происходило просадки, для упрочнения и водопроницаемости, учет климата при строительстве, это тоже то, что поможет снизить нам риски и, скажем так, предотвратить, опять же, усугубление этой ситуации. Самое главное, это, конечно, сокращение выбросов парниковых газов. Мы понимаем, что криолитозона подвергается, опять же, у нас таянию, да, выделяются парниковые газы, углекислый газ, метан, оксиды азота, и они же, опять же, как парниковые газы, дальше способствуют таянию. И поэтому здесь необходимо сокращать прямые и косвенные выбросы. Что касается снижения прямых выбросов Scope-1, это экологизация транспорта, это биотопливо, переход, использование возобновимых ресурсов, то есть то, что нам позволит сократить прямой выброс. Что касается косвенных выбросов, Scope-2, энергетические выбросы, это сокращение потребления энергии, на которую тратится, опять же, производство, да, и выбросы, и альтернативная энергетика, приливно-отливные, гелио, ветроэнергетика, которая возможна. Мы помним, что леса у нас являются как бы депонентами, депонирование углерода лесами, и лесовосстановление тоже один из выходов, который поможет снизить риски. Сокращение использования пластика. Может быть, не каждый задумался об этом, но действительно на производство пластика, на его обиход требуется большое количество энергии, в том числе и выбросы осуществляются, которые вызывают парниковые газы, которые вызывают таяние, опять же, и парниковый эффект. Поэтому вторичное использование, внедрение раздельного сбора отходов, который у нас в ВУЗе также внедряется, поэтому здесь это тоже один из таких, скажем так, моментов. Восстановление популяции организмов. Сейчас остро стоит проблема сохранения биоразнообразия. Растения, животные испытывают стресс в результате глобального потепления, которое возникает, таяние, опять же, вечной мерзлоты. Некоторые организмы погибнут, и поэтому необходимо создавать и мини-заповедники, не обязательно особо охраняемые природные территории. У нас восстанавливают и насекомых, чего только не придумано сейчас для сохранения биоразнообразия. Наша задача не добиться дестабилизации биосферы, и поэтому здесь биоразнообразие превыше всего. Ну и сотрудничество с учреждениями, организациями для разработки совместных планов по управлению рисками наводнений, которые возникнут из-за таяния вечной мерзлоты, и экологическое просвещение, чтобы люди понимали, какой вклад в это они могут внести и чем помочь, опять же, природе. Что касается второго блока, как минимизировать наводнения, негативные последствия, то здесь мы раскидали 5 таких базовых вещей. В первую очередь это система мониторинга, то есть необходимо постоянно мониторить состояние вечной мерзлоты, проводить исследования, прогнозировать возможные последствия, чтобы понимать, в каких районах, где происходят уже необратимые последствия и что можно сделать. Второе, это самое, наверное, важное, это инженерные мероприятия, принятие мер по укреплению берегов, строительство дренажных систем, различные инженерные работы для предотвращения наводнений. Ну, вот из того, что мы помним, это ограждающие дамбы, различные паводкорегулирующие водохранилища, русловыпрямительные работы, строительство обводных каналов. Все мы понимаем, когда произойдет повышение уровня Мирового океана, вода у нас пойдет и по речным долинам, и здесь необходима, опять же, постоянная работа для того, чтобы не происходило разливов высоких, опять же, превышения воды. Исключение строительства на участках с вечной мерзлотой. Это управление земельным использованием, чтобы не было нарушения целостности. Есть переносные модули, свайные дома, шагающие платформы, чтобы тепло не шло в грунт. То есть, опять же, решение такое инженерно-строительное. Реализация образовательных программ, курсов. Мы говорим о том, что все начинается с экологического образования и просвещения, чтобы каждый понимал свой вклад. И здесь это тоже будет один из важных аспектов. Ну и сотрудничество и координация с учреждениями, организациями, совместные планы и программы. Сейчас очень интересно много международных программ по сохранению, опять же, не только биоразнообразия, и проблема вечной мерзлоты тоже активно обсуждается. Вот те моменты, которые мы успели накидать и хотели бы вам показать. На этом у нас все. Команда, вам аплодисменты. Вопросы появились у экспертов? Очень хорошее было подробное объяснение. Мы благодарим руководителя. Теперь хотелось бы от ребят непосредственно услышать вот вашу точку зрения, чем сохранение биоразнообразия поможет предотвращению таяния мерзлоты.
Кто будет выступать? Еще раз можно услышать вопрос? У вас среди мероприятий по предотвращению таяния мерзлоты было сохранение биоразнообразия. Вот чуть-чуть конкретнее, как вы видите, в чем заключаются эти мероприятия? И чем сохранение биоразнообразия как раз повлияет на предотвращение таяния льдов? По поводу, допустим, создания новых заказников, заповедников, для того, чтобы не исчезали новые виды, потому что Красная книга пополняется новыми видами животных, и нужно это срочно исправлять. По поводу того, как это повлияет на таяние вечной мерзлоты, за счет круговорота цепочек поедания других животных. Ну, частично вы правы, молодцы, все, хвалю. Спасибо. Спасибо. А у меня еще такой вопрос вот по поводу мелиорации, водоотведения, осушения почвы. Насколько вот для региона вашего, для Мурманской области это актуально, если учитывать, что у вас очень сильно распространены коренные породы и достаточно дренированные, с большой каменистостью и так далее? Осушение почвы. У нас высокая влажность, и за счет этого очень сильно проседает грунт, а сейчас в таянии вечной мерзлоты это очень актуальная проблема, поэтому нужны инженерные решения, как раз то, что мы описывали в презентации. Вот. Спасибо. У экспертов есть еще вопросы или уже? Да, еще подскажите, пожалуйста, по поводу лесовосстановительных работ. Какие на основе изучения лесных пород в вашей области вы порекомендуете комплексы лесовосстановления? Какие породы лучше высаживать для сохранения грунтов, мерзлотных грунтов? У нас в основном хвойные растения, и вот их, наверное, и лучше высаживать, так как они также атмосферу улучшают за счет озеленения. Вот. Также у нас у всех строительных компаний присутствует сейчас такая стратегия, как когда они вырубают какие-то деревья для, допустим, того, чтобы прорыть колодцы и построить новые здания, они высаживают на другой территории такое же количество растений, которые срубили, выкопали, выкорчевали. Вот. Спасибо. Давайте поаплодируем команде из Мурманского арктического университета. Команда большие молодцы. А сейчас я приглашаю выступить команду из Сыктывкарского государственного университета имени Петерима Сорокина, экологи Иена номер 2. Команда, приглашаю. Это 4-й курс специальности экологии и природопользования. Добрый день, многоуважаемые коллеги, гости, эксперты. Исходя из темы дискуссии, первое, что хотелось бы сказать, это то, что из того, что мы также слышали, возможно, не так уж и обязательно предотвращать таяние вечной мерзлоты, но тем не менее, ключевой задачей
человечества, возможно, в целом, является замедление темпов таяния вечной мерзлоты. Для этого, в первую очередь, нам, наверное, необходимо соблюдать международные стандарты, выполнять постановление Парижского соглашения, которое, в том числе, Россия ратифицировала. Собственно, само соглашение направлено на снижение эмиссии углекислого газа в атмосферу. И, исходя из этого, делаем вывод, то, что, собственно, надеемся, что данные мероприятия и методы позволят нам просто замедлить таяние вечной мерзлоты. Коротко о первом вопросе. Переходя к второму вопросу, который связан с ликвидацией или снижением негативных последствий от наводнений, в основном это, разумеется, в нашем понимании различные, во многом административные действия, но и не только, такие как возможные зонирование территории вечной мерзлоты для того, чтобы выявить места, территории, которые более подвержены наводнению в случае таяния вечной мерзлоты. И если там находятся какие-то поселения, поселки, села, небольшие, в общем-то, их возможно было бы эвакуировать, переселить, поскольку про большие города речи не идет, это просто финансово тяжело потянуть будет данным регионам северным. Это что говоря об административных мерах. Также можно использовать различные природоохранные меры, такие как проектирование и создание различных водохранилищ, возможно, озер, тоже такого водоохранного назначения, в случае того, что если будет наводнение, для того, чтобы, собственно, не было повсеместного наводнения и какого-то заболачивания территорий, которые не подверглись подтоплению, но крайне сильно заимели крайне увлажненные почвы из-за таяния вечной мерзлоты. Также, возможно, стоит использовать опыт, который имеют страны, развитые, разумеется, страны, в области, так сказать, сопротивления или противодействия наводнениям. Например, как Нидерланды. У них очень, собственно, в этом богатый опыт в построении различных водоохранных сооружений, водохранилищ, укрепления берегов уже существующих рек, озер, для того, чтобы не было разрастания наводнения. Что бы еще хотел сказать? Немножко еще про экономику. В Арктике добываются ресурсы. И нельзя забывать о том, что, скорее всего, необходимо, может быть, не ужесточить, но, по крайней мере, не забывать о том, что различные мероприятия вроде экоаудита или оценки воздействия на окружающую среду при планировании или уже реализации каких-то промышленных или добывающих проектов необходимо. Необходимо о них не забывать и осуществлять соответствующий надзор. Это уже с государственной точки зрения. Ну и, наверное, на этом все. Спасибо за внимание. Прошу, есть ли какие-то вопросы? Есть ли вопросы у экспертов? Можно вопрос у меня? А вот на федеральном уровне, вот уже тут отчасти поднимали этот вопрос, что со стороны, допустим, российского законодательства вы могли бы предложить? То есть вот одна команда предлагала мысль таковую, что у нас вообще на федеральном уровне, насколько мы знаем, ни в одном законодательном акте, в том числе в федеральных законах, нет вообще понятия мерзлота. Что вот вы могли бы, допустим, здесь предложить со своей стороны, с вашего опыта? Нужна ли такая какая-то программа? Изменение в федеральное законодательство или федеральный закон? Потому что попытки таких законодательных инициатив, они были в нашей стране.
Ну, скорее всего, нужны, потому что не могу точно сказать, есть ли уже какие-то существующие федеральные акты, но, по крайней мере, с точки зрения охраны окружающей среды, зона вечной мерзлоты, как таковая, у нас признается как хрупкая экосистема. Но вот чтобы... Есть федеральный закон, допустим, о защите атмосферного воздуха и так далее. Если предложить федеральный закон о сохранении биосферы и каким-то образом обосновать научно какие-то пункты в нем, как вы считаете, это действенный факт? Потому что, ну, Саха и Якутия, у них есть региональный закон сохранения мерзлоты. Ну, то есть пример. Если это сделать именно федеральную инициативу. Да, я вас понял. Да, на самом деле я считаю, что это, наверное, все-таки необходимое действие, поскольку у нас есть, как вы уже сказали, региональные всякие законы, но если это будет на уровне федерального, чуть ли не на уровне государства, это, возможно, позволит куда более эффективно контролировать исполнение различных международных стандартов в области охраны окружающей среды. В общем, мой ответ – да, если коротко. Спасибо. Спасибо большое. Скажите, вы только вот в основном, как экологи, да, предложили административные меры, законодательные там и так далее. С точки зрения эколога, вот какие еще бы мероприятия были бы неплохие именно с точки зрения охраны окружающей среды, там, охраны или там, выбросов, там, сокращения и так далее? Вот, в 3 словах можете сказать? Ну, ключевые вещи, о которых можно тут сказать, это, собственно, сокращение парникового эффекта. Каким образом? Просто используя все доступные методы, которые только есть у нас, как у региона, как у страны, для снижения выработки углекислого газа, потому что это основной парниковый эффект, парниковый газ. Собственно, достичь мы это можем. У нас уже есть та же политика, направленная на устойчивое развитие, на стремление к низкоуглеродной экономике. И, в принципе, это уже все проводится. Проблема... Да, хорошо. Еще какие-то? Я понял. Возможно, еще стоит тут включить работу с населением, потому что не только у нас очень хорошо продвигается, так сказать, экологическая повестка среди школьников. У нас ходят уже студенты, какие-то работники экологических центров, и вроде бы хорошо просвещают, но в целом, возможно, стоит также заниматься просвещением экологическим в более мелких поселениях, потому что до туда это зачастую не доходит, для того, чтобы у них было большее представление о том, в какой ситуации они живут. Возможно, появится естественная миграция. Это я уже немножко другое, да. Да, еще немножко. Связано с природными комплексами северными. В основном вы все-таки на Да, как настоящий эколог. я немножко да, в эту сферу свернул. Ну, одно еще. Да. Команда поможет. Ладно, спасибо. Всё. Ладно, да. Спасибо большое. Спасибо. Интересная программа. Да, давайте поаплодируем. Большое спасибо команде. И сейчас к нам присоединится команда из Усинского филиала Ухтинского государственного технического университета. Команда «Белая стужа». Тут у нас студенты 1 и 3 курса, специальность менеджмент. Команда. Здравствуйте, уважаемые эксперты и слушатели. Перед вами выступает Ухтинский государственный технический университет Усинского филиала. Хотим вам представить ответ на первый вопрос, который звучит так. Что необходимо сделать, чтобы полностью или частично предотвратить ситуацию вечной мерзлоты? Мониторинг уровня воды
внести поправки в закон Российской Федерации. Это ограничение количества машин в семье, то есть 2 машины на семью, плюс штраф, плюс налог, учет через госуслуги, увеличение налога на транспорт 2 раза, популяризация, то есть доведение проблемы затопления до общества руководителей предприятий через такие инструменты, как СМИ, научные форумы, диспуты. Введение новых технологий, переработка попутного газа, то есть у нас, получается, сжигается в России 17 миллионов кубов, что хватило бы на 7 миллионов домов на отопление. Все. Теперь предоставим ответ на второй вопрос кейса. Что необходимо сделать, чтобы минимизировать негативные последствия наводнения, вечной мерзлоты? Спроектировать места обустройства водохранилища, использовать воду как источник энергии, финансировать программу научных исследований по разработке конструкций домов с компенсирующими элементами, позволяющими компенсировать воздействие на изменения в грунте. На склонах оврагов высаживать деревья, чтобы избежать осыпания берегов, что может повлечь за собой разрушение домов и мостов. Все. Спасибо, команда. Давайте подарим аплодисменты команде «Белая стужа» из Усинского филиала. Если есть вопросы у экспертов. Да, спасибо большое за доклад. Тоже в качестве экологического мнения, я так понимаю, все-таки менеджмент, есть менеджмент. Скажите, пожалуйста, да, если можно ли в вашу программу включить такую программу, как перевод неиспользуемых сельскохозяйственных земель, ну, как бы, пускать, обратная инверсия создания типичных тундровых сообществ на месте сельскохозяйственных земель? Поможет ли это? Команда, ваше решение, ваш ответ. Уточните, пожалуйста, что такое тундровые сообщества? Немножко не поняли ответ. Ну, тундровые сообщества, ну, как правило, это кустарничко-лишайничковые тундры. Перевод, да. Ну, да, я понимаю, что в Усинске как бы тундровых сообществ как таковых не встречается, там больше болотные. Вот там дальше к северу, допустим, для сохранения конкретно вечной мерзлоты, приведение к тем условиям, которые были до хозяйственной деятельности. Сможет ли это как-то помочь сократить изменения структурной вечной мерзлоты? Да. Спасибо. Есть ли еще вопросы? Скажите, пожалуйста, вот на примере Усинского района, какие технологии можно использовать при строительстве для вот усиления устойчивости фундамента, ну, то есть усиления устойчивости зданий на примере вашего региона? Это мы можем предложить фундамент пружинных конструкций, также мы можем предложить сваи и ленточный фундамент тоже. Как решение, которое вопрос вы задали. А ленточный фундамент вот на мерзлоте можно использовать? Конечно, можно. Мы не строители. Да, мы менеджмент, мы не строители, но я думаю, что можно.
Ну, спасибо. А вот с ленточным, конечно, да, у меня вот сомнения, конечно, появляются, что если при близком залегании мерзлоты, то есть это тепловое воздействие на грунты, ведь может быть и неравномерные просадки под этой самой лентой. Тоже Но есть это такое. везде. Надо просто провести анализ почвы. Ну, то есть вы имеете в виду, что да, с учетом обстановки, допустим, если остров мерзлоты отсутствует, либо она очень глубоко, то тогда да, возможно. Ну, спасибо, все. У меня вопрос. Разрешите, у меня вопрос. Усинск, так скажем, болотный край, ну, все знаете прекрасно, да, то есть болото, есть гипотеза, что это источник поступления парниковых газов. Усинск — это также нефть, газ, добыча нефти и газа приводит к нарушению болотных экосистем, что может негативно сказаться поступление парниковых газов. Есть ли какие-то с вашей стороны, так скажем, предложения по сохранению болотных экосистем? Будет ли влиять, соответственно, вот нарушение естественного состояния этих экосистем на климат? Нужно провести анализ и мониторинг, и уже из этого делать уже какой-нибудь план. Какой план? По сохранению болот. Ну, вы считаете, ну, то есть, может быть, какое-то ограничение по ведению хозяйственной деятельности или какие-то такие действенные меры? Создание ОПТ, я вам подсказываю уже прямым текстом. Это, ну, вообще актуально для Усинского района? Потому что, ну, если на вертолете лететь, одни вышки высятся. Актуально, конечно. Спасибо. Команда, большое спасибо. Это у нас была команда из Усинского филиала Ухтинского государственного технического университета. А сейчас я приглашаю команду Сыктывкарского лесного института «Лесные сны». Вот здесь как раз у нас разная команда. Это и представители агроинженерии, лесного дела, автоматизации технологических процессов и производств, студенты первого и второго курсов. Пожалуйста, к слову команде. Здравствуйте. Мы проанализировали поставленную вашу проблему и предложили ряд своих решений. По поводу первого. В случае, как предотвратить таяние ледников. Мы предлагаем на основе анализа продуктов сгорания топлива различных типов провести, извиняюсь, мы предлагаем проанализировать топливо, которое сейчас используется в транспортной инфраструктуре во всех странах, и постараться перевести этот самый транспорт на топливо, которое выделяет меньше парниковых газов. Далее мы предлагаем прекратить сжигание мусора на свалках и организовать полную переработку этого самого мусора, тем самым уменьшим выделение того самого СО2. Ну и третье, как пункт первого, это увеличение вместимости автобусов, видоизменение двигателя и внедрение системы для задержки не полностью окислившихся углеводородов. И второй пункт, ну, точнее, второе наше решение, это создание разработка систем вдоль полярного круга, ну, для того, чтобы нахождение наибольших воздушных потоков. Работа таких вот систем будет расщеплять СО2 на углерод и кислород с помощью химических реакций. Тем самым мы будем получать уголь как для дальнейшего использования, как энергоресурс и, собственно, сам кислород. Дальше на второй пункт вопроса, если уже наводнение не изменить, то есть рано или поздно регионы затопят, мы предлагаем следующее. Первое – это рассчитать скорость того самого наводнения и места возможного затопления.
по самому наихудшему сценарию. И эти самые районы затопления, то есть города, предприятия и дома эвакуировать на безопасные места. Далее мы предлагаем обработать побережные районы криогелем, тем самым он укрепит, укрепит почву, и тем самым они будут меньше подвергаться коррозии. Ну и третье, если вдруг эвакуировать предприятие невыгодно, невыгодно с экономической точки зрения, то мы предлагаем провести систему каналов, которые будут отводить воду, собственно, от самого предприятия, зданий, ну и городов, собственно. Эти каналы будут вести специальные специально заготовленные, извиняюсь, почерк непонятный, специальные водоотделения, где вода, собственно, и будет скапливаться. Ну, на этом у меня все. Вопросы? Извините. Спасибо команде за решение. Вопросы? Можно вот вопрос про криогель? Вот как-то так, как будто футуристично звучит немножко. Насколько он будет работать с учетом, что очень много процессов всяких эрозионных? Попробуйте, например, криогелем там берег закрепить, там же еще и эрозия. А если, например, берег там ледогрунтовый, то есть практически состоит из 90% из льда, и еще по поверхности вода течет? Эксперт, прошу вас. Разрешите, я расскажу про криогель. Криогель – это новый материал, который на 97% состоит из воды и на 3% состоит из полимера. При обработке почвы и при последующем цикле заморозки-разморозки с каждым новым циклом он будет становиться все прочнее и прочнее. Тем самым он предотвращает осыпание почвы. Мы предлагаем его взять для того, чтобы при наводнении волны не размывали берег и не делали его меньше. А что мы потом с этим полимером будем делать? Ну, криогель сам по себе очень экологичный материал. Он стимулирует рост растений на почве, которую обработали им. Спасибо. Да. У меня вот еще один уточняющий вопрос по поводу стимуляции роста растений. Вы говорите, что с каждым разом он будет все плотнее и плотнее. Как корневой системе растений удержаться на этом криогеле? Ну, это хороший вопрос. Криогель, он в долгосрочной перспективе мало изучен, поэтому это больше как такое опытное решение. Понятно. И еще один вопрос по поводу, вы говорили в своем докладе, что попробовать рассчитать самый плохой климатический сценарий, то есть, я так понимаю, площадь затопления, и эвакуирует жителей до наступления этого момента. Дело в том, что рассчитав даже самый плохой сценарий, вы всегда будете упираться в ошибку вероятности, неоднородности наступления этого сценария. И тратить очень большие миллиарды, скорее всего, для того, чтобы переселить просто население. Да. В случае наступления события с, допустим, 5% вероятностью, стоит ли допускать таких расчетов и таких финансовых затрат? Позвольте уточнить. Вы думаете, что мы можем ошибиться в своих расчетах по поводу затопления некоторых районов? Да. Неужели наши ученые не смогут провести расчеты? Я вам сразу скажу, что любые сценарные климатические математические модели сегодняшние, на основе которых построены прогнозные модели на 100 лет вперед, в лучшем случае это 50% ошибка. В лучшем случае. И это у ведущих математиков. Понимаете, у мировых математиков.
Но у нас самый худший вариант. Мы, разумеется, сделаем еще такую зону, которая возможного затопления. То есть мы эвакуируем, мы рассчитали определенную границу затопления, мы еще дальше эвакуируем население в случае возможного, как вы сказали, нашей ошибки. Ну, то есть вы предполагаете, я так понимаю, что в этом случае надо было наоборот сказать, что различные климатические сценарии, да, и различные климатические зоны. Ну, не климатические зоны, а различные зоны подтопления. Соответственно, зонировать территорию и присвоить какой-то ранг. И потом уже в зависимости от этого ранга предпринимать какие-либо кампании по эвакуации, переселению, еще что-то. Правильно? То есть мы говорим о зонировании в зависимости от климатических сценариев. К нам присоединяется еще один участник нашей команды. Добрый день, здравствуйте. Наш коллега немного ошибился, изначально неправильно трактовав. Да. Попытаться подготовить, провести модель тех критических участков, которые будут по большей части затоплены, и уменьшить строительство крупных объектов, городов или инфраструктур в этих объектах, чтобы не привело к бессмысленному затрачиванию ресурсов. Ну, я так понимаю, что в этом случае оптимально будет, как раз таки, как я сказал, зонирование территории, присвоение определенных рангов и критериев, ну, в зависимости там, от ну, как бы какую-то бальную шкалу им присваивать и, соответственно, рекомендовать, наверное, использовать эти земли в качестве хозяйственных, то есть можно, допустим, там использовать в хозяйстве, можно строиться, ну и, соответственно, нельзя ни то, ни другое. Да, совершенно верно. Разрешите мне вопрос задать, как химику, мне интересно тут технические моменты. Первый вопрос. Вы сказали, что топливо, при сжигании которого образуется меньшее количество парниковых газов. Какой, например, вид топлива вы бы рекомендовали? Ну, этот вопрос мы, конечно же, просто не успели изучить, но, например, то же самое метан. Понятно. СО2. Следующий вопрос тоже в ту же степь. Внедрение не полностью окисленных углеводородов в качестве топлива. Ну, если я правильно записал, что вы имеете в виду? Где вы такое взяли? Что это за углеводороды не полностью окисленные? Ну, ладно, будем считать, что мне показалось. И второй момент, и третий, самый мне понравился момент, я хотел бы, чтобы вы наиболее полно его раскрыли. Это использование оборудования, которое позволяет производить расщепление СО2. Да, есть комплексы, которые расщепляют сам СО2 на кислород и углерод. Это что, катализ или высокое давление? Это химический процесс. Ну, катализ это тоже химический процесс. Ну, извиняюсь, я не технологии не знаете, да? Рекомендую усилить. Вот надо, чтобы как на Юпитере алмазные выпадали дожди. Все, наверное, да? Спасибо большое команде. Интересные предложения участников были. Это была команда Сыктывкарского лесного института. А сейчас я приглашаю к защите команду из Северного Арктического федерального университета имени Ломоносова. Команда БГ. Это у нас педагоги, биология и география, 5-й курс. Здравствуйте, нас слышно? Вас слышно. Все замечательно. У нас может быть такой пессимистический настрой показаться некоторым из вас, но мы считаем, что достаточно адекватная оценка. И, наверное, в первую очередь мы хотим сказать, что с данной ситуацией мало что может человек сделать, потому что природные факторы достаточно сильно оказывают свое влияние, и за ними больше процент влияния. Поэтому на человечество на данный момент падает только проведение мониторинга, сбор информации, ее анализ,
возобновления работы некоторых станций и, соответственно, прогнозирование различных ситуаций с помощью моделей, как и говорила у нас предыдущая команда. То есть такого конкретного решения проблемы, как это можно исправить, как это можно мы, наверное, не можем сказать. Но и переходя ко второму вопросу о минимизации последствий, стоит сказать, что большого глобального наводнения ожидать не стоит, потому что и таких больших последствий мы не увидим в ближайшее время, а все будет идти постепенно. Мы лишь разработали несколько путей, которые помогут минимизировать эти маленькие последствия. Во-первых, конечно, это улучшение гидротехнических и строительных сооружений. Это социальные программы. Например, если уж станет совсем плохо, то у нас есть, да, арктические гектары, то есть можно осваивать Сибирь, Дальний Восток и еще множество таких программ, направленных на переселение людей из бедственных районов. Это у нас идет уточнение и увеличение значимости климатической федерации и создание климатических паспортов для регионов, которые находятся в местах потенциально затопляемых в будущем, да, многолетней мерзлотой. И то есть мы можем дать, да, с помощью этих паспортов людям возможность видеть и знать, да, как действовать при тех или иных обстоятельствах. И у нас, конечно же, самое важное всегда знать механизм адаптации и приспосабливаться к ним и к другим изменяющимся условиям. У нас все на этом. Спасибо за внимание. Спасибо большое, команда. Это тоже может быть правильное ваше мнение. Вопросы у экспертов. Да, спасибо большое за ваше мнение. Наконец-то, по-моему, единственные участники, которые, да, заявили какие-то предположения и в целом не отталкивались от каких-то критических возможных событий, а просто говорят напрямую о минимальных издержках при наступлении каких-то климатических сценариев. Хотелось бы спросить, у вас в докладе прозвучала довольно странная формулировка по поводу создания, выделения арктических гектаров, и в то же самое время после этого вы говорили о переселении с севера. Тут какое-то взаимоисключающее понятие, потому что все-таки арктический гектар выделяется для того, чтобы люди ехали на север, а после этого мы говорим о переселении с севера. То есть все-таки что экономически более выгодно и обоснованно? Это выделение арктических гектаров и, наоборот, освоение севера, но умеренное освоение севера, да? Мы говорим о устойчивом развитии при освоении севера. Или же все-таки это освобождение северных территорий от сельскохозяйственной деятельности? Мы говорили о том, что это в крайнем случае, что можно будет как раз переселять население в эти районы, где нет у нас, соответственно, вечной мерзлоты. Северные районы, да. Вечная мерзлота может там быть, но она не метает на данный момент, соответственно, туда можно переселять людей. Наверное, как-то вот это мы хотели сказать. Ну, так как я отвечала на вопрос, могу тоже дополнить ответ. Арктический гектар, он не только распространяется на регионы Арктики, но и на регионы Востока и Сибири.
И так как она у нас не особо освоена, и там не самая большая плотность населения, то есть потенциальная возможность в крайних мерах, да, отправлять жить людей туда, конечно же, при высокой Как вы... Спасибо большое за ответ. Как вы считаете, комплекс мероприятий, обучающих мероприятий для людей, готовых взять арктический гектар и выезжающих на север, да, вот в плане подготовки будущих, как бы, ну, таких вот локальных специалистов в рамках сохранения многолетних мерзлых пород криолитозоны. То есть перед тем, как выдавать гектар, обучать людей взаимодействию с вечной мерзлотой можно? И поможет ли это, как вы считаете? Да, то есть, как раз, мне кажется, в регионах можно проводить обучение людей, которые реально могли бы перемещаться в эти регионы. Ну, в будущем, соответственно. Спасибо. Вопросы закончились. Давайте поаплодируем команде Северного Арктического федерального университета имени Ломоносова, БГ. А сейчас я приглашаю последнюю, 8-ю команду. Это экологи Иена-1. 4-й курс экологии и предопользования. Прошу представителя команды. Здравствуйте, уважаемые эксперты, коллеги и слушатели. Так, предоставляю от нашей команды экологов решение данного кейса. Вот, на первый вопрос наше решение такое. Замедлить таяние вечной мерзлоты невозможно без борьбы с глобальным потеплением. Исходя из этого, все методы по борьбе с таянием вечной мерзлоты такие же методы, как и борьба с глобальным потеплением. В принципе, прошлые докладчики все это уже объяснили, так что тезисно просто скажу. Там первое – это сокращение выбросов парниковых газов в атмосферу, снижение антропогенной нагрузки в арктических регионах, модернизация технологий производства и энергетики, соблюдение политики устойчивого развития. Это по первому вопросу. Так, по второму, если уже, получается, наводнение неизбежно, мы предлагаем строительство укрепляющих сооружений, таких как различные насыпи, дамбы, вот, для сохранения города. Второе, строительство водоотводящих каналов. Вот, и, в принципе, приспособление, строительство различных там сооружений домов к тем условиям, где они строятся, то есть в арктической зоне. Вот, все, спасибо. Да, можно поаплодировать. Что-то какой-то у вас интересный рисунок. Это варианты. Вопросы у экспертов. Сейчас последует объяснение. У нас просьба говорить в микрофон. Хорошо. Ну вот первый рисунок, верхний, просто строительство дамб, сооружений. То есть как бы циферка 1 обозначена уровень моря, допустим, на данный момент, 2 это предполагаемый. Вот, возможно. Да, поднятие уровня моря. Все, что, самый простой метод, просто как бы перекрыть, засыпать это место, построить дамбу. Вот. Второе, это, допустим, вот сверху море надвигается на город. Прямоугольник это закрашенный, это город. Вот. Справа, слева водоотводящие каналы. Куда воду отводить? Просто можно какие-то технические водохранилища создать. На поля орошения каких-то. Можно придумать, куда эту воду использовать. Еще вопросы, если есть?
вашему техническому вот второму. Хорошо, вы будете отводить водохранилище, водополя. У нас это зона вечной мерзлоты, да? Мгм. Вода будет отеплять эту вечную мерзлоту. Вот подумайте над этим, да? И в любое водохранилище это тоже всегда повышение температуры грунтов, на которых оно расположено. То есть это будет провоцировать еще большее протаивание вечной мерзлоты. То есть это, ну, надо учитывать вот этот еще фактор тоже. То есть многие уже говорили здесь, кроме вас, выступающие, о том, что такие каналы, да, водоотводящие, насколько это технически верно и решение для вот вечной мерзлоты. Надо об этом тоже задуматься. То есть когда выдвигаете какие-то теории, еще оцениваете не только один фактор, да, вода, но еще как этот фактор будет влиять на то, что мы должны сохранить, да, мерзлоту. Ну, Ну, мы этот сценарий подготавливали именно к тому моменту, когда уже все, в принципе, растает. То есть мы в этот момент не учитывали то, что в этот момент будет существовать вечная мерзлота. Вот. Ну, если все растает, там болото будет, скорее всего, все провалится. Ну, это так. Скажите, пожалуйста, тоже как вам, как экологам, вы хорошо сказали о том, что нужно соблюдать законодательство, соблюдать правила по сохранению там окружающей среды и уменьшать количество выбросов парниковых газов. Вот, учитывая, что северная зона у нас зона очень сильного интенсивного промышленного, да, добычи полезных ископаемых. Вот скажите, как вы на этот вопрос смотрите? Ну, как добыча полезных ископаемых провоцирует углеводородов, там, газа, нефти, нарушение вечной мерзлоты? И вот, может быть, в этой области какие-то нужно предпринимать шаги, чтобы сохранять вечную мерзлоту, да, при добыче, например, полезных ископаемых? Ну, я считаю то, что вот вся эта добыча нарушает вечную мерзлоту из-за того, что все эти коммуникации, все различные сооружения по добыче, те же жилые здания там, для тех же вахтовиков, они же строятся, ну, грубо говоря, как бы на самой поверхности вечной мерзлоты, и все это провоцирует ее оттаивание. Вот. Что может даже приводить к различным там термокарстерам и так далее. Что делать тогда? Ну, то есть какие вот рекомендации? Ну, рекомендации просто как эколог, я бы не сказал, что это нужно прекратить добычу. Ну, нужно какие-то модернизации проводить среди таких вот сооружений. Тоже вот, как там, на сваях же строят, вот тоже сваечное сооружение ставить и так далее. Вот что-то в того рода. То есть использовать технологии, которые позволяют сохранять, да? Да, то есть технологии, В основном это зимнее время работать, да, то есть чтобы не нарушать. Транспорт, наверное, другой использовать, тот, который не нарушает, да, то есть сезонные соблюдать условия. Ну, сейчас и соблюдаются вообще-то эти правила, да? Да, правильное строительство, да, вот этих технологических сооружений, которые сохраняют вечную мерзлоту. Ну, то есть имеется в виду как бы минимизировать теплоотдачи как бы человека, ну, всей этой деятельности как бы с самой поверхности Земли. Вот. Спасибо. Спасибо большое. Команда «Экологи» Иена-1. Ну, а все команды, можно так сказать, защитились. И сейчас эксперты наши будут обсуждать ваши решения. Дайте нам буквально 5 минут, а мы пока вам включим концовку этого фильма, где как раз ученые и предполагают решение, как предотвратить, ну, не предотвратить, а уменьшить этот процесс. Студенты, просьба смотреть на экран, и буквально через несколько минут мы огласим результаты. Глава 3. Сохранится ли жизнь на месте тающей мерзлоты? Специалисты заявляют, остановить глобальное потепление и связанное с ним таяние мерзлоты вряд ли удастся. Но приспособиться к новым условиям вполне реально. В первую очередь это связано с планами развития территорий, какие где здания строить, по какой подход использовать с учетом меняющегося климата, и подготовиться для того, чтобы минимизировать ущерб
от последствий глобального изменения климата. Поэтому предприятия, занимающиеся добычей полезных ископаемых на севере, в последние годы все чаще обращаются к ученым для разработки мер по защите своей инфраструктуры. Таяние мерзлоты приносит серьезные проблемы нефтегазовой отрасли. Лед под воздействием температуры бурового раствора начинает таять, и порода, которой он скреплял этот лед, начинает вываливаться в ствол скважины. И таким образом создает проблемы при бурении и дальнейшей эксплуатации. Кроме того, образуется каверны, да? Что такое каверны? Это самопроизвольное увеличение диаметра ствола скважины. Сейчас нефтяные и газовые скважины стараются бурить максимально быстро. Скорость – критически важный параметр. Охлаждать грунт под абсолютно каждым объектом или зданием – удовольствие весьма дорогое. Поэтому в Якутии специалисты из Института мерзлотоведения предлагают другие решения для фундаментов строящихся зданий в условиях тающей мерзлоты. У нас есть разработка ребристых свай, с помощью которых мы можем увеличить несущую способность оснований, да, и в соответствии с этим мы можем минимизировать затраты на устройство фундамента. Мы провели исследования на физических моделях, они подтвердили свою эффективность, и в настоящее время мы уже готовы испытать натурные сваи. Кроме того, ученые предлагают еще ряд потенциальных решений для строительства и эксплуатации объектов в условиях тающей мерзлоты. Это, например, облегченные конструкции, которые давят на мерзлоту не так сильно. Это какие-то композитные фундаменты, связанные с тем, что можно в процессе эксплуатации дома фундамент как-то менять. Ну, например, если это фундаменты на каких-то больших железных опорах, то можно подкручивать гайки, например, и здание выравнивать, если оно, например, накренилось. Это также использовать различные теплоизоляцию, гидроизоляцию. Все это варианты того, как приспособиться к таянию мерзлоты. Но некоторые ученые в России уверены, можно попытаться не просто подстроиться, а именно изменить ситуацию. На севере Якутии, в поселке Черский, расположена научная биостанция, на которой уже более 20 лет идет серьезный эксперимент. Ученые, сын и отец Зимовы, создали в Арктике уникальный плейстоценовый парк. Они разводят коров, яков, коз, бизонов и даже верблюдов. Таким образом, исследователи пытаются воссоздать экосистему мамонтовой степи. Еще 15 тысяч лет назад крупнейшей экосистемой на планете была экосистема мамонтовой степи. Она простиралась от Испании до Канады и от Арктических островов до Китая. И эта экосистема была настолько богата, что сейчас экосистем с таким богатством и с таким обилием животных можно увидеть только где-нибудь в Серенгете в Африке. То есть на каждом квадратном километре в среднем, вот даже в нашем самом суровом крае на севере Якутии, паслось по одному мамонту, 5 бизонов, 8 лошадей, 15 оленей. Главная цель ученых – не разведение копытных в Арктике. Они стремятся показать, как наличие травоядных животных может остановить таяние мерзлоты в северных широтах. И мы показываем, что в экосистемах, где зимой пасутся много животных, где есть что-то вкусное под снегом, животные вытаптывают снег, разрывают его, при этом снег теряет свои теплоизолирующие свойства, и почва и мерзлота промерзают гораздо сильнее. Мы можем прийти, поставить температурные датчики на пастбище, поставить такие же температурные датчики за парком и увидеть, что зимой у нас промерзание почвы и мерзлоты гораздо сильнее происходит. И мы показываем, что мы можем 2-3 градуса охладить мерзлоту в этом месте. При постоянном выпасе трава, которую щиплют животные на территории парка, растет быстрее и гуще, заменяя собой лишайники и мох. Это тоже способствует охлаждению мерзлых грунтов, уверяют ученые. У нас углерод в почве накапливается. Мы видим, что наша поверхность намного светлее, у нас гораздо больше солнечной энергии отражается обратно в космос, и, соответственно, таким образом у нас просто температура воздуха в парке, локально, прохладнее, чем в окрестностях. То есть даже вот такие эффекты. Конечно, один арктический парк с яками и бизонами вряд ли спасет планету от таяния подземного льда, угрозы метановой бомбы и, в конце концов, от глобального потепления. Таких полигонов необходимо намного больше.
и они должны занимать огромные территории, чтобы оказывать заметное воздействие на состояние криосферы в Арктике. Однако именно этот эксперимент уже сейчас дает ответ на острый вопрос: как остановить таяние тысячелетней мерзлоты, которая оказалась совсем не вечной? Удастся ли с помощью этого и других подобных проектов замедлить скорость глобального потепления, которое может обернуться катастрофическими последствиями? Это зависит от усилий всего человечества. Эксперты слишком активно там совещаются, никак не могут выбрать лучших. Еще минутку дадим им. Так, у нас было очень бурное обсуждение. Эксперты сейчас с вами поделятся своими, скажем так, мнениями вообще о работе нашей сегодняшней площадки. Какие-то подведут итоги, а уже после мы приступим к награждению. Ну, можно уже начинать, эксперты. Можно в порядке, кто как сидит. Да, большое спасибо, что позвали. В этом году мероприятие действительно уникальное. Мы в первый раз присутствуем на таком мероприятии. В плане организации работы решения кейсов довольно необычно. Я думаю, что такую практику надо и нужно продолжать, потому что молодежи нужно стремиться решать довольно-таки сложные задачи, хотя бы иметь план для реализации. Однако вот у нас в дискуссии возникло на будущее, можете рассмотреть варианты, это решение конкретных кейсов. В данном, ну как бы в конкретном сегодняшней диспут-площадке
кейс, по нашему мнению, был очень широкий. Он охватывал очень много нюансов, очень много проблем. И почему вот у нас была довольно-таки обширная дискуссия по определению дипломных работ, потому что все предложенные варианты были практически одинаковые и шли нога в ногу, потому что задача данного кейса была слишком объемная. Если на будущее выдвигать конкретный какой-то кейс, разбивать группы, сокращать группы, делать их в какие-то небольшие коллизии, в небольшие маленькие группы и давать каждой группе решение конкретного кейса, это, на наш взгляд, было бы довольно продуктивно, да, и практично. Например, кому-нибудь дать кейс, сегодня Роман Сергеевич выдвинул хороший такой, один из хороших кейсов, это как раз-таки нарушение топливных резервуаров в Норильске, да, по-моему, которое было на практике. Да, мы наблюдали на хранилище Норникеля значительного разлива дизельного топлива в реку, попадание его в Северный Ледовитый океан. Вот один, допустим, из таких кейсов, и конкретно попросить малые группы выдвинуть ряд мероприятий, экологических мероприятий в плане менеджмента, в плане экономического обоснования. Вот я думаю, что один из таких кейсов был бы очень продуктивным. Еще бы, допустим, какие-нибудь интересные кейсы были бы, если бы затрагивали не только экологию и сохранение мерзлых пород в тундровых территориях, но и также, допустим, привлечение каких-то экономических инструментов, например, создание продуктивных серверов хранилищ баз данных, допустим, в мерзлотных грунтах, в естественных условиях, поддержание мерзлоты, какие-то такие вот кейсы, которые в экономическом, в ближайшей перспективе были бы довольно полезны. И конкретно посмотреть, как наша молодежь может смотреть, точнее, с каким приближением наша молодежь может смотреть в будущее. И какие критические моменты они смогут выделять при этом. Спасибо. Спасибо большое. Да, нам тоже показался, что кейс немного широкий, да, и мы будем уже конкретнее работать с кейсами. Вот, я так понимаю, Михаил, вы высказали мнение жюри от всех, верно? Угу. Большое спасибо. И сейчас мы переходим к самой, наверное, приятной части. Это награждение команд. Я прошу выйти Каверина Дмитрия Александровича для вручения дипломов нашим командам. Итак, диплом 4-й степени. Эксперты выдвинули даже прокомментировать. Сейчас или после объявления? Сейчас, хорошо. Почему мы выбрали эту команду и хотим ей вручить за креативность и футуристическое отношение к будущему и к решению нестандартному проблем? Вот у Эйнштейна есть такие летучая фраза. Все знают, что это невозможно, но вот приходит невежда, которому это неизвестно. Он и делает открытие. И те предложения, которые эта команда выдвинула, нам показались очень необычными, и мы хотели их за это отметить. Спасибо. Итак, диплом 4-й степени за оригинальность присуждается команде «Лесные сны». Это Сыктывкарский лесной институт. Аплодисменты. Команда может выйти.
Диплом 3-й степени присуждается команде «Эко-Арктик». Это Мурманский арктический университет. Они у нас онлайн. Показываем. Диплом вам будет направлен по электронной почте. Аплодисменты можно еще раз повторить. Диплом 2-й степени награждается команда «Северное сияние», воркутинский филиал УГТУ. Показываем диплом вам онлайн. Видно? Вот я вижу, люди даже рады, руки поднимают. И диплом 1-й степени награждается команда «Экологи ИЕН-2». Это Сыктывкарский государственный университет имени Петерима Сорокина. И небольшие призы первому месту. Спасибо большое. Также всем командам мы вручим диплом участника, потом после мероприятия ко мне подойдите. Все команды получат диплом участника. А я хочу пригласить заместителя директора Национальной библиотеки Республики Коми Марину Валерьевну Панякову для вручения благодарности нашим экспертам. Благодарность от Национальной библиотеки Республики Коми выражаем Каверину Дмитрию Александровичу. Благодарность от Национальной библиотеки Республики Коми выражаем Василевичу Роману Сергеевичу. Благодарность выражаем Михаилу Николаевичу Мигловцу за участие в экспертном составе. Благодарность выражаем Елене Николаевне Патовой. Благодарность выражаем Тихоновой Татьяне Вячеславовне. Напоминаю, что в зале у нас действует книжная выставка «Арктика. Территория экологии». Книги можно брать на дом. Также у нас действует фотозона, где можно сфотографироваться. И я передаю слово Марине Валерьевне. Я хотела сказать слова благодарности, во-первых, ребятам за вашу заинтересованность и за то, что вы приняли участие в нашей диспут-площадке. И, конечно же, экспертам за вашу объективную оценку, за то, что вы интересуетесь такими серьезными проблемами и принимаете участие в проектах библиотеки. Большое вам спасибо. До новых встреч! Межрегиональную диспут-площадку «Арктика. Территория экологии» можно считать закрытой. Спасибо большое экспертам, участникам. Увидимся в следующем году.